사랑이 가득하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой и милостивый любвеобильный Отец Господь наш, мы благодарим Тебя. 예수님의 그 십자가의 보혈로 저희들을 값없이 구원하여 주시고 그 은혜로 말미암아 또 주님의 자녀 삼아 주심에 너무나도 감사를 드립니다. Драгоценной ценою на кресте, Господь, и также Своей благодатью, соделав нас чадами Своими, воздав нам свою благодать, за это мы благодарим Тебя. 구원받은 이후에도 친히 주님께서 저희의 삶을 인도하여 주셔서 또 주님의 또 뜻 가운데 살아갈 수 있는 또 기회와 또 시간들을 허락하여 주시며 감사를 드립니다. Также, Господь, благодарим Тебя, что после спасения Ты даешь время и возможность пребывать в Тебе, Господь, пребывать в телесной церкви Твоей, служить, жить для Тебя, Господь. 또한 주님의 몸된 교회를 허락하여 주셔서 또 그 가운데 또 합당한 은혜를 공급하여 주시고 또 저희들을 또 주님 품 안에서 늘 지켜주심에 감사를 드립니다. Господь, также даешь позволил нам телесную церковь свою, через которую Ты нас питаешь своим истинным словом, также своей благодатью, и также в себе Ты соблюдаешь нас и сохраняешь 그리고 нас. 저희가 깨달은 이 은혜를 또 저희가 사랑하는 많은 사람들에게 또 전할 수 있는 또 기회 또한 허락하여 주심에 감사를 드립니다. Также, Господь, благодарим Тебя за ту дарованную возможность, благодать, которую мы сами познали, чтобы мы могли распространять и доносить до других людей. 주님께 너무나도 큰 은혜와 또 사랑을 받았습니다. Господь, мы приобрели от Тебя действительно большую благодать и любовь Твою. 내 삶에 하나님이 가장 먼저가 되고 우선이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы Ты для нас в этом мире был приоритетом, и Твое служение было приоритетом для нас. 주님께 받은 은혜에 보답하는 삶을 살 수 있도록 도와주시고 Также помоги, чтобы мы жили жизнью воздаяния за Твою благодать. 또 믿음과 신앙을 지키는 가운데 또 열매 맺는 삶을 살 수 있도록 인도하여 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, веди нас для того, чтобы мы жили жизнью, которая будет приносить плоды в процессе соблюдения своей жизни веры. 그러한 삶을 살아가다가 또 주님 앞에 서서 또 칭찬과 존귀와 또 영광 가운데 함께할 수 있는 저희들이 될 수 있도록 인도하여 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, веди нас, чтобы мы стали теми людьми, которые будут соблюдать свою веру, будут жить подобающим образом, и также в славе Твоей предстанут на вечность пред Тобою. 세상이 갈수록 혼란스럽고 또 저희들의 믿음과 신앙을 또 지키기 더 어려운 시대 가운데 또 살아가고 있습니다. И также мы живем в эпоху, во времена, где трудно соблюсти свою веру, Господь. 무엇보다 세상에 나타나는 그 징조들을 통해서 또 주님이 오실 날이 얼마 남지 않음을 너무나도 잘 알고 있습니다. И также через происходящие события в этом мире, также через последние признаки этого мира мы понимаем, что до Твоего пришествия осталось считанное время. 저희들 더욱더 또 때가 때이니만큼 깨어서 또 주님을 맞이할 준비를 하며 살아갈 수 있도록 도와주시고 Насколько больше будет приближаться это время, Господь, помоги, чтобы мы еще более бодрствовали пред Тобою и могли жить подобающим 또 이 образом. 세상의 헛된 또 시험과 또 유혹 가운데에서 저희들의 마음과 또 생각과 또 믿음을 주님께서 늘 지켜주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, сохрани нас от этих суетных мирских искушений и также от суетных этих забот, Господь, мирских. 사랑이 점점 식어가는 시대 가운데 살아가고 있지만 Господь, хоть мы и живем в мире и в эпоху, когда любовь потихоньку остывает, 주님의 또 사랑으로 자녀된 저희들 또 서로 사랑 가운데 더욱더 하나 될 수 있도록 도와주시고 но, Господь, помоги, чтобы мы находились вместе в единстве любви, которую Ты даровал нам, Господь, которую мы познали в Тебе. 이 세상은 자기만 생각을 하고 또 혼자 있기만을 원하는 세상이지만 Сейчас пришел, Господь, эгоистичный мир, когда каждый думает только лишь о себе. 저희들은 더욱더 모이기를 힘쓰고 또 그 가운데 서로가 사랑하는 정말로 관계가 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Но, Господь, просим Тебя, веди нас для того, чтобы мы стали теми людьми, которые возлюбят друг друга и которые будут поддерживать друг друга во всякое время. 그를 통해서 믿지 않는 사람들이 또 저희들의 서로 사랑하는 모습을 보고 저희가 주님의 제자된 주님의 자녀다라는 것을 또 밝히 드러내 보여주시고 Господь, через такое отношение
через такое отношение друг к другу, Господь, просим Тебя, чтобы неверующие люди могли увидеть это, и также через это, чтобы мы могли свидетельствовать о Твоей любви и о Тебе. 그를 통해서 더욱더 힘있게 복음을 전하는 또 교회가 될 수 있도록 주님께서 인도해 주시기를 부탁드립니다. Просим Тебя, Господь, сам веди и помоги для того, чтобы наша церковь стала той церковью, через которую будет проповедоваться Твое Евангелие. 말씀을 통해서 저희들의 마음을 교훈하여 주시고 Просим Тебя, наставь своим словом сердца наши. 저희들이 마땅히 나아가야 될 발을 밝게 비춰 주시고 Господь, также просим Тебя, освети путь, по которому нам следует идти пред Тобой. 주님의 뜻이 무엇인지를 올바르게 분별할 수 있도록 도와주셔서 И, Господь, помоги, чтобы мы могли определить, в чем же заключается истинная воля Твоя. 그 뜻 가운데 순종하며 나아갈 수 있는 저희들이 될 수 있도록 인도해 주시기를 간절히 부탁드립니다. Просим Тебя, веди нас и помоги нам для того, чтобы мы могли стать теми людьми, которые, осознавая эту волю Твою, будут соблюдая и совершая ее жить. 오늘의 모든 시종을 주 성령님께 의지하오며 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Все это время, Господь, отдаем в Твои руки и молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 성경 같이 찾겠습니다. Откроем вместе Библии. 열왕기 하 4 царств, 4장 4 глава. Откроем книгу Библии, 4 царств, 4 глава, 398 страница от начала Библии, 398 страница, 31절로 37절 4 глава с 31 по 37 стихи. 같이 한번 읽을까요? С 31 по 37 стихи. Если нашли, давайте вместе прочитаем. Гиезий пошел впереди их и положил жезл на лицо ребенка, но не было ни голоса, ни ответа. И вышел навстречу ему и донес ему и сказал: не пробуждается ребенок. И вошел Елисей в дом, и вот ребенок умерший лежит на постели его. И вошел и запер двери за собою и помолился Господу. И поднялся и лег над ребенком, и приложил свои уста к его устам, и свои глаза к его глазам, и свои ладони к его ладоням. И простерся на нем, и согрелось тело ребенка. И встал, и прошел по горнице назад и вперед. Потом опять поднялся и простерся над нем. И чихнул ребенок раз 7, и открыл ребенок глаза свои. И позвал он Гиезия и сказал: позови эту сунамитянку, и тот позвал ее. Она пришла к нему, и он сказал: возьми сына твоего. И подошла и упала ему в ноги, и поклонилась до земли, и взяла сына своего, и пошла. 네, 오늘은 Сегодня 영혼을 향한 사랑이라는 주제로 말씀을 상고를 해보도록 하겠습니다. Сегодня мы поразмышляем над словом на тему «Любовь к душе человеческой». 이제 본문의 배경은 수넴이라는 지역이에요. Это местность, о которой сейчас мы прочитали вместе с вами, это Сонем. 이곳은 이제 사마리아에서 엘리사가 이제 자주 가는 그 갈멜산 사이에 이제 위치를 하고 있습니다. Это место было расположено, этот город был расположен между горой Кармил, куда Елисей часто приезжал из Самарии. 그래서 이 엘리사는 이 수넴을 계속 왔다 갔다 하면서 지나갔어요. И этот Елисей, пророк, он все время проезжал мимо этой сунамитянки. 근데 이 마을에는 한 이제 귀한 여인이 살고 있었는데 Но в этой местности жила одна драгоценная женщина. 저 앞에 내용을 좀 읽어보면은 Если впереди прочитать, до этого прочитаете все. 경제력도 좀 있고 У нее была действительно, 마을 사람들한테 존경도 받고 она была обладающая какая-то экономической властью, но у нее были какие-то финансовые средства и также уважаемая своими соседями, 그런 своей 여인이 살고 окружением. 있었어요. И таким образом она жила, 근데 эта женщина. 성경을 아무리 봐도 이름이 기록되어 있지는 않아요. Но сколько бы мы ни рассматривали эти местописания в Библии, но имени ее не написано. 그래서 이제 저희들은 그 여인을 이제 수넴 여인이다라고 이제 부르거든요. И мы эту женщину прозываем сунамитянкой. 근데 이제 엘리사가 이 수넴을 지날 때면은 항상 이 엘리사를 이제 붙잡아서 음식도 대접하고. И когда Елисей, пророк, он все время проезжал мимо ее дома, она задерживала его, кормила и поила.
그리고 이제 그 음식만 대접한 게 아니라 Но она не только лишь его кормила и ухаживала. 집에 아예 방을 갖다가 하나를 그 선지자 방으로 만들어 줬어요. Она сделала в своем доме пристройку для этого пророка, для того, чтобы он мог приезжать, отдыхать и потом продолжать свой путь. 거기에 가구도 놓고 Туда она, 침대도 놓고 туда она положила и стул, и столешницу для того, чтобы он мог, и также кровать для того, чтобы он мог отдыхать. 지나갈 때마다 언제든지 와서 내 집처럼 쉬었다 가고 머물러서 갈 수 있도록. Когда он проходил через это место, чтобы он в любое время мог остановиться, отдохнуть и потом продолжить свой путь. 참 그게 사실 쉽지 않은데요, 그렇죠? На самом деле это нелегко, да? 남을 위해서 나의 집에 방 하나를 다 만들어서 그 사람을 위해서 쓸 수 있도록 제공을 이제 한다라는 것 자체가 쉽지가 않은데. Конечно же, нелегко сделать в своем доме какую-то пристройку новую для того, чтобы там отдыхал новый человек, для того, чтобы он заходил туда и проводил 근데 время. 이제 그 여인이 그렇게 했던 거는 Но в чем же причина? Почему же эта женщина так сделала? 하나님의 사람이었기 때문에 Потому что это был Божий человек. 하나님의 사람을 이제 존중하는 마음으로 그렇게 했었던 거예요. Она по отношению к нему относилась, 네. потому что это был Божий человек. 결국에는 그 선지자에게 한 것이 곧 하나님께 한 것과 이제 동일한 것이었죠. Потому что отношение, которое она проявляла к этому пророку, то есть это 네. было отношение и к Богу. 그래가지고 이 엘리사 이제 이 수냄 여인은 하나님께 축복을 받게 되었어요. Поэтому через такие действия, санамитянка, эта женщина получила благословение, благодать от Бога. 이 수냄 여인은 남편이 있었는데 У этой санамитянки был муж. 둘 다 너무 늙었어요. Они они были стары уже, в преклонном возрасте оба. 근데 늙을 때까지 아이가 한 명도 없는 거예요. Но хоть и они были в преклонном возрасте, но у них не было ребенка. Она не смогла родить ни одного. 얼마나 속상했겠어요. Насколько же у них печали было, 근데 да? 이제 하나님의 축복을 받아서 Но из-за того, что она получила благодать от Бога, 아이가 생기게 됐어요. она родила ребенка. 얼마나 행복했을까요? Насколько же она была счастлива этому факту? 얼마나 기뻤을까? Насколько же она была рада? 그러니까 하나님의 은혜를 바라보면 생각하면서 너무 감사함으로 살아가고 있었을 거예요. Она, конечно же, смотря на благодать Божию, взирая на благодать Божию, жила с большой радостью. 근데 아이가 조금 자라고 Ребенок немножко подрастал, 시간이 지났을 때 с промежутком времени 그 아이가 갑자기 죽게 됐어요. этот ребенок внезапно умер. 그것도 수냄 여인의 품에. И на 안겨서. руках, на коленях у этой санамитянки, у своей матери. 상상하고 싶지도 않죠. Конечно же, представить не хочется, да, 그게 내가 일어날 этот случай. 일이라고 상상하고도 쉽지 않은 그 안타까운 일이 벌어졌어요. Конечно же, произошло то, что мы себе даже не можем представить и не хотим себе представлять 이제- такую ситуацию, но у нее умер этот 근데 ребенок. 엘리사 선지자가 И этот пророк Елисей 하나님의 능력으로 через силу Божию, 그 아이를 살리시는 놀라운 기적을 경험하게 돼요. через это происходит так, что эта женщина почувствовала большое чудо через пророка Елисея. 이제 который 그게 он 오늘 сотворил. 읽었던 본문 말씀인데 Это местописание, которое мы в начале в заглавии прочитали вместе с 오늘은 вами. 이 엘리사가 Сегодня через 그 Елисея, 수냄 여인의 아들을 살리는 그 과정을 통해서 через события, как этот пророк оживлял ребенка санамитянки, 우리 또한 영혼을 살리는 일을 하고 있잖아요, 그렇죠? мы тоже с вами вместе трудимся в работе оживления душ, уважаемые. 우리는 영혼을 살리는 일을 어떻게 하고 또 어떤 마음으로 해야 되는지를 좀 말씀을 통해서 좀 교훈을 받아보면 좋을 것 같아요. Хотелось бы, чтобы мы сегодня получили вместе с вами наставление, каким образом мы также должны действовать в работе оживления душ, так же, как и этого ребенка оживлял пророк. 열왕기하 4장 20절 보겠습니다. Откроем 4 Царств, 4 глава, 20 стих прочитаем. 20절 4 глава, 20 стих. 같이 읽겠습니다. 20 стих, если нашли, вместе прочитаем. «И понес его, и принес его к матери его, и он сидел на коленях у нее до полудня и умер». 바랄 수 없었죠, 아이가 생기는 거를. Конечно же, она не могла ждать, она не могла надеяться на то, что у нее появится ребенок. 근데 하나님의 축복으로 아이가 생겼어요. Но через благодать Бога у нее появился этот ребенок, она родила. 그 말할 수 없는 축복과 정말 감사함이 Это, 있었겠죠. конечно же, невообразимая благодать и большая радость для этой женщины. 그런데 어느 날 그 Но в один день 너무나 귀한 아들이 этот драгоценный ребенок 어미의 무릎에 이렇게 앉아서
죽었어요. на коленях у своей матери после полудня умер, до полудня умер. 참 한번 이제 거의 부모님들이 많으시니까 Из-за того, что здесь большое количество родителей 그리고 сидят, 내 자녀가 가장 예쁠 때 мой ребенок, когда он в самом красивом, самый красивый, вот, в хорошем возрасте, 커서 말 안 들을 때가 아니라 не в то время, когда он уже вырастет и не будет вас слушать, нет. 가장 예쁠 때 Когда он самый красивый, в тот промежуток времени, когда он самый лучший. 저 같은 경우는 지금 학염이가 Для меня это возраст, наверное, хагема сейчас. Для меня хагем. 귀한 아들이 Этот драгоценный ребенок, сын мой, 내 무릎에 누워가지고 아파요 아파요 하다가 죽었다라고 한번 생각을 ложится 해보세요. на мои колени, плачет, что у него болит что-то и умирает. Представьте себе эту ситуацию. 아유, 상상하고 싶지도 않죠. Конечно же, даже представлять себе не хочется об этом. 이루 말할 수 없는 슬픔이 오겠죠. Это, конечно, словами неописуемая горесть и печаль придет. 옛날에 이제 저 어렸을 때 저희 어머니가 Когда я был маленьким, когда я был в подростковом возрасте, моя мама, 강아지를 한 마리를 가져와서 키우셨어요. она вот собачку одну принесла, и она следила за ней. 하얀색 이제 개였는데 Белая собачка, и мы 저희 следили за 어머니가 ней. 개를 별로 안 좋아하는데 그 개한테는 너무 이제 이쁨을 많이 주는 거예요. Мама, она не любила собак, она не любила щенят, не любила собак, но именно эту собаку она в действительности любила 그런데 и давала ее и этой собаке большую любовь свою. 하얀색 개잖아요. Белый, да, он белая собака. 이불 위에 이렇게 개가 누워 있는데 하얀색 이불 위에 이렇게 누워 있었어요. И вот белая собака и на белой одежде какой-то, она лежала сверху. 근데 저희 형이 지나가다가 Мой брат проходил мимо, на 보지 белой одежде 못하고 лежит, даже не смотрел. 머리를 밟아버린 거예요. И он нечаянно наступил ногой, в голову ногой. 했는데 Ну вот такая вот маленькая была. 그러니까 애가 아프다고 막 캥캥거렸죠. Она, конечно же, из-за того, что у нее заболело все, она начала пищать. 살아 있었어요. Она жива была. 그러니까 어떻게든 어머니가 살리려고 이 새끼 엄마한테 가서 젖도 먹여보고 이렇게 돼도 안 되는 거예요. И из-за того, что моя мама пыталась как-то сохранить ее, оставить ее в живых, она понесла к ее матери этого щенка, она с груди начала кормить, еще что-то делать, старалась. 그다음 어머니가 걔를 이렇게 안고 있는데 И мама вот на руках эту собачку держала, 끙끙거리다 어머니 품에서 걔가 죽었어요. и она все время писклявила, звуки какие-то издавала, и в один момент эта собака умерла у нее на руках. 야, 근데요. Тогда 살아가면서 어머니가 그렇게 슬퍼하는 모습은 제가 잘 보지 못했던 것 같아요. я в жизни, наверное, ни разу не видела такой печальной свою маму. 너무 슬퍼하시는 거예요. Очень она опечалилась этим 눈물을 фактом. 흘리시면서 Плачет уже, плакала 너무 слезы. 안타까워하시면서 А она грустила, настолько ей печально было. 제가 이제 결혼을 하기 전에 이 말씀을 읽었을 때 До того, как я женился, когда я читал эти слова, 이제 그렇게 좀 묵상이 됐었어요. у меня я немножко размышлял об этом, думал. 참 짐승 한 마리가 저렇게 아끼는 짐승 한 마리만 죽어도 저렇게 슬픈데 Одно животное умирает, и настолько опечалится человек. 정말 내가 가장 사랑하는 자식이 내 품에서 죽는다면 그 슬픔은 얼마나 클까? Но если мой любимый ребенок, он умрет на моих руках, какая же у меня печаль будет? 모든 거를 다 잃은 느낌이었을 거고. Конечно же, было бы состояние, что я все потерял. 어떻게 보면은 낙심하고 낭망할 수도 있었을 것 같고. Даже в тот момент, наверное, я мог просто лишь роптать и провозгласить. 때로는 하나님을 원망할 수 있었을 것도 같아요. Наверное, я на Бога роптать начал. 이 어린아이가 왜 무슨 잘못이 있다고 이렇게 빨리 데려가시냐. Почему ты забрал этого маленького ребенка? В чем же его вина? 어떻게 보면은 자기의 그 소망마저도 다 끊어버리고 자기도 아이를 뒤를 따라갈 수도 있고. Или все надежды свои потерять и вслед за своим ребенком уйти? 좀 그런 상황이지 않겠습니까? Может, такие мысли постигали бы, и так бы, может, и произошло. Не так ли? 그럴 거예요, 분명히. 그렇죠. 특히 конечно же. 어머님들은 그럴 거예요. Особенно для матерей. 근데 이 수냄 여인은 달랐어요. Но сунамитянка немножко она отличалась в этой ситуации. 21절에 보면 В 21 стихе, если посмотрим. 그 어미가 올라가서 아들을 하나님의 사람의 침상 위에 두고 문을 닫고 나와서 И пошла она и положила его на постели человека Божия, и заперла его, и вышла. 이 수냄 여인은 죽은 아들을 하나님의 그 선지자 사람의 침상 위에 두고
문을 닫고 나왔어요. Эта женщина-сунамитянка взяла своего ребенка, положила на постель, положила его на кровать, на которой лежал человек Божий, то есть пророк Божий, положила, 네. заперла дверь и ушла. 보시면 내 아들이 죽었으면 가장 먼저 어떻게 하시겠어요? Если ваш ребенок, мой ребенок умер, да, представим, что вы в первую очередь будете делать? 남편한테 달려가지 않겠어요? К мужу не побежите разве? 이거 어떻게 하냐고 이거 어떻게 하냐고. Что такое случилось? 우리 아들 죽었다고 지금 어떻게 하냐고 지금. Как так может быть, наш ребенок умер? 이 상황을 전달을 하고 Донесли бы информацию до него, да? 너무 마음은 힘이 들지만 Хоть и тяжело на сердце, 그래도 이 아이의 장례를 치를 준비를 하겠죠. но начнете готовиться к похоронному обряду этого ребенка, да? 그게 일반적인 모습이겠죠. Это естественный образ, да? 근데 이 수냄 여인은 Но это сонамитянка. 남편에게 알리지도 않고 Она не сказала своему мужу 그리고 даже. 장례 준비도 하지도 않고 Она не начала готовиться к похоронному обряду. 죽은 아들을 похоронам. 그대로 들어다가 엘리사 선지자 방에다가 놓고 문을 닫고 나왔어요. После смерти своего ребенка она подняла в таком же его состоянии, положила на кровать, где лежал этот пророк Божий, закрыла дверь и ушла. 왜 그렇게 했을까요? Почему она так поступила? 이 아들을 선지자 방에 놓았다라는 것은 Что же обозначает, что эта женщина положила 네. этого ребенка на кровать человека 하나님을 Божьего? 믿는 믿음의 표현이고 Это, говорится, это проявление веры своей в Бога. 실망하지 않았고요. Она не роптала. 포기하지를 않았어요. Она, так скажем, не отказалась, не отлучилась от 아들 этого. 죽었다. Мой сын умер. 이렇게 포기한 게 아니었어요. Она так скажем, она не отреклась и не была полностью разочарована. 주님께 가면 Если к Богу прийти, 이 하나님의 그 선지자 앞으로 가면은 분명히 죽은 아들도 살려줄 수 있을 거라고 생각을 한 거예요. она считала и думала, что если она найдет этого человека, пойдет к этому человеку Божьему, ее сын сможет обратно оживиться. 참 대단한 믿음이죠. Это удивительная вера, да? 정말 대단한 믿음이에요. Это действительно удивительная вера. 우리 22절로 26절에 한번 보면 22 и 26 стихи, с 22 по 26. 자, 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. «И позвала мужа своего и сказала, пришли мне одного из слуг и одну из ослиц. Я поеду к человеку Божию и возвращусь». Он сказал, зачем тебе ехать к нему? Сегодня не новомесячие и не суббота. Но она сказала, хорошо. И оседлала ослицу и сказала слуге своему, «Веди и иди, не останавливайся, доколе не скажу тебе». И отправилась и прибыла к человеку Божию, горе Кормил. И когда увидел человек Божий ее издали, то сказал слуге своему Гиезию, «Это та сонамитянка, побеги к ней навстречу и скажи ей, здорова ли ты, здоров ли муж твой, здоров ли ребенок?» Она сказала, «Здоровы». 이 수냄 여인이 이제 준비를 하고 엘리사한테 달려가려고 했어요. Эта сунамитянка женщина приготовилась и решила бежать к пророку Елисею. 그러니까 남편이 붙잡았어요. Но муж остановил ее. 무슨 일이야? Что случилось? 무슨 일이야? Что 왜 случилось? 엘리사 선지자한테 가려고 그래? Зачем тебе к пророку Елисею идти? 무슨 일 있어? Что-то случилось у тебя? 그러니까 이 수냄 여인이 뭐라고 대답을 하죠? Эта сунамитянка как ответила своему мужу? 평안하냐? Все в порядке. 네, 평안하리이다. Да, все в порядке. 전 가로대 평안입니다. Все в порядке, все нормально. 야, 이게 내가 수냄 여인 입장이라면 이게 가능할까요? Если бы я был на месте сунамитянки, 평안하다라는 것이 возможно ли было 가능할까요? сказать такое слово? Все нормально. 자기 아들이 죽었는데 어떻게 평안할 수가 있겠어요? Ребенок умер, но можно было ли произнести все нормально? Как это? 그게 가능할까 정말로? Возможно ли это произнести все хорошо? 근데 수냄 여인은 진짜 평안했거든요. Но в действительности у этой сунамитянки было все в порядке. Она была спокойна. 왜 평안했을까요? Но знаете, почему у нее было спокойствие? 하나님이 반드시 이 아들을 살려주실 거다라는 믿음이 있었거든요. Потому что у нее была определенная и не колеблющаяся вера в то, что Бог в действительности обратно спасет ее сына. 근데 그 하나님을 나중에- 믿는 그 믿음이 없었다라면은 Но 이- 절대로 평안하다라고 이야기할 수가 없었을 Но 거예요. если бы у нее не было такой веры в Бога, у нее бы спокойствия не было бы на душе. 그런데 Но 또 이 게하시가 와서 엘리사의 그 사환이 와가지고 또 물어보죠. и тогда слуга пророка Елисея, Гиезия,
Он подходит к этой женщине и спрашивает у нее. 수냄 여인이 쫙 걸어가 엘리사한테로 막 나아가고 있었어요. Она вот следовала к пророку Елисею, 그러니까는 엘리사가 보고 사원을 보냈죠. и тогда он увидел издалека эту женщину и своего слугу послал: иди. 무슨 일이 있는 줄 알고 보냈죠. Он, конечно же, послал своего слугу для того, чтобы узнать, может, что-то случилось у этой женщины. 그 사원이 말을 했죠. Тогда этот Гиези, слуга, сказал: 너는 평안하냐? здорова ли ты? 남편 평안하냐? Здоров ли муж твой? 내 아이는 평안하냐? Здоров ли ребенок твой? 그때 그 수냄 여인의 대답도 가로되 평안이니이다. Ответ этой женщины, санамитянки, последовал: да, здорово. 아, 글쎄요. 이게 참 이게 가능할까? Возможно ли такое? 보세요. Давайте посмотрим. 남편이 잘 지내냐, 너가 잘 지내냐 물어보면 잘 지낸다라고 얘기는 할 수 있을 것 같아요. Конечно же, когда, может, спросил он, когда этот слуга спросил: здоров ли муж твой, здорова ли ты сама, можно было бы ответить: да, здорово, хорошо 그런데 все. 아들이 평안하냐? Но здоров ли ребенок? 그 말을 들었을 때 모든 어머니 입장에서는 어떠할까요? Когда будут спрашивать так, в этой ситуации, в данной ситуации, родители, вот матери, 아이가 평안하냐라는 그 말을 들을 때 когда мать услышит: здоров ли ребенок твой в этой ситуации, 참 이걸로 못으로 갖다 가슴을 턱 찌르는 것 같을 거 아니에요. конечно же, это может подобать тому, что ножом взяли и проткнули сердце. 참았던 울음도 막 쏟아내지 않겠어요? Вот те слезы, которые скрывались внутри и держались в глазах у нее, не 우리 все 아들이 пролились. 죽었어요. Мой ребенок умер. 눈물로 막 범벅이 되지 않을까요? Разве не расплакалась бы женщина другая? 그런데도 수냄 여인은 Но даже в этой ситуации санамитянка: 평안합니다. да, здоров, 평안합니다. да, здоров. 참 대단한 믿음을 가진 이름도 없지만 정말 그렇지. 대단한 믿음을 가진 여인이면 틀림이 없는 것 같아요. Хоть у нее и имени не написано в этих местописаниях, но эта сунамитянка, у нее была удивительная вера, великая вера. 사실 수냄 여인의 모습을 통해서 정말 진정한 믿음을 가진 사람의 모습이 어떠하다라는 것을 우리가 알 수가 있고 На самом деле, через образ этой сунамитянки мы можем увидеть, какая же определенная вера в Бога у человека может быть. 결국에는 이 믿음이 있었기 때문에 из-за 죽었다 살아나는 그 부활의 그 은혜를 경험하는 사람이 되잖아요. Потому что через эту веру она постигает в действительности удивительное чудо от Господа. 성경에서는 죽었다 살아나는 그 부활의 은혜를 경험한 사람들이 그렇게 많지가 않습니다. В Библии не написано столько много людей, которые постигли бы смерть и обратное оживление, которые видели этого. Немного о них написано. 근데 그 중에 한 명이 수냄 여인이에요. Но среди этих событий, среди этих чудес оживления, туда входит и санамитянка. 이제 그런 하나님의 역사를 경험할 수 있었던 가장 근본적인 것은 수냄 여인의 믿음이었어요. Но основа, почему же так могло произойти, почему же так произошло, это вера сунамитянки. 믿음을 통해서 하나님께서 역사를 하시잖아요. Через веру Господь работал. 그래서 이 수냄 여인은 하나님이 죽은 아들을 반드시 살려주실 거다라고 믿었기 때문에 엘리사에게 달려갔죠. Из-за того, что эта сунамитянка была убеждена в том, что пророк Елисей, Господь оживит ее сына, поэтому она побежала к пророку Елисею. 자, 29절 29 стих. 같이 한번 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем 29 стих. «И сказал он Гиезию: опояшь чресла твои и возьми жезл мой в руку твою, и пойди, если встретишь кого, не приветствуй его, и если кто будет тебя приветствовать, не отвечай ему, и положи посох мой на лицо ребенка». 이제 수냄 여인이 엘리사를 찾아가서 자신의 아들을 살려달라고 요청을 하죠. Эта сунамитянка пришла к пророку Елисею и попросила его оживить ребенка. 그럼 이제 Сказала ему. 원래는 엘리사가 자신이 해야 되는 일이었었는데 Конечно же, это была работа, которую сам пророк Елисей должен был 근데 сделать. 이제 게하시에게 지팡이를 주고 또 게하시에게 명령을 하죠. Но он повелевает Гиезию, своему слуге, и также дает ему посох свой. 그 지팡이를 수냄 여인의 아들의 얼굴 옆에다가 두어라. Он сказал ему: иди, возьми мой посох и положи на лицо этого ребенка. 자기가 가는 것이 아니라 게하시를 보내게 돼요. Он не сам пошел, он послал своего слугу, Гиезию. 그러니까 31절에 보면 Поэтому в 31 стихе, если посмотрим, 게하시가 앞서서 갔어요. Гиезия пошел вперед.
이 엘리사의 말에 순종해서 나아갔어요. Он послушался словам пророка Елисея и также пошел вперед. 서둘렀습니다. 서둘렀어요. Он пошел на самом деле. 즉시 갔어요. Он действительно побежал. 그러니까 이 게하시의 모습 속에는 어떤 불순종의 모습이 없어요. В образе Гиезия нету какого-то образа непослушания. 엘리사의 지시에 그대로 순종하면서 갔어요. Образ Гиезия был таким, что он до конца послушался слова и исполнил это. 시키는 대로 다 하는 거예요. Как ему было повелено, так он исполнил. 그래서 이 수넴 여인의 집에 도착을 했습니다. И он прибыл в дом этой сунамитянки. 그리고 이 수넴 여인의 아들이 있는 엘리사 선지자의 방문을 열고 И также открыл дверь, дверь пристройки, где отдыхал этот пророк Елисей, и где лежал ребенок. 침대 위에 죽어 있는 아이의 얼굴에 엘리사가 시킨 대로 지팡이를 놓았어요. И также он положил этот же посох, который взял от пророка, положил на лицо ребенка. 근데 이제 이 장면을 좀 생각을 해보면 Но если поразмышлять об этой ситуации, 여기가 지금 아이가 누워 있는 곳이 엘리사의 침대잖아요. где лежит ребенок, это кровать пророка Елисея. 그 문을 열고 탁 들어가면 어떻게 될까요? Если открыть дверь, зайти что будет? 아이가 보이겠죠. Ребенок сразу, ребенка можно увидеть сразу, да? 그렇죠? Так ведь? Он в Да, кровати 우리가- однокомнатная. 정상적인 마음이었다라고 하면은 Но если бы у нас искреннее сердце было бы если бы искреннее сердце было бы на тот момент, 어땠을까요? что бы он сделал? 마음이 어땠을까요? Сердце какое у него было на тот момент? 슬펐겠죠. Конечно же, он страдал. Он 굉장히 разочарован. 안타까웠겠죠. Конечно же, ему было бы печально. Да? 왜냐하면 Почему? 이 게하시는 수넴 여인을 모르는 사람이 아니었어요. Потому что Гиези это не тот человек, который не знал эту сунамитянку. Он ее прекрасно знал. 수넴 여인이 엘리사를 대접할 때 그 옆에서 이 게하시도 함께 그 대접을 받았고 Когда пророк Елисей получал это служение в свой адрес от этой сунамитянки, рядом всегда был Гиезия, и он также получал это служение от этой сунамитянки. 무엇보다 이 수넴 여인이 이 아이가 어떻게 생겼는지 그 모든 과정을 잘 알고 있었던 사람이에요. Гиези это тот человек, который знал всю полную ситуацию, всю картину знал, как появился ребенок у этой женщины, как она смогла достичь этого. 게하시도 마찬가지로 수넴 여인과 친밀한 사이였을 거예요. Конечно же, у сунамитянки с этим Гиезием были также дружеские отношения. 그런데 Но 게하시의 모습 속에는 образ Гиезия внутри него 죽은 아이에 대한 어떠한 안타까움과 슬퍼하는 모습을 발견할 수가 없어요. невозможно здесь наблюдать за какой-то печалью, грустью в сердце этого Гиезия по отношению к ребенку. 그리고 가자마자 즉시 지팡이를 머리 위에다가 올려놓았어요. Как только он зашел, как только он пришел туда, он сразу положил посох и все. 그리고 나서 얼마 지나지 않았는데 Немножко времени не прошло. 31절에 보면 В 31 стихе, если посмотрим, 소리도 없고 듣는 모양도 없는지라. не пробуждается ребенок, ни глаза, ничего нету. 지팡이를 얼굴 위에 내려놨는데 Он положил этот посох. 소리도 없고 모양도 없다. 어떤 전혀 별다른 반응이 없는 거예요. Не было ни голоса, ни ответа, никакого движения. 그러니까 이 게하시가 어떻게 하죠? Тогда Гиезия что делает? 죽었구나. Он, оказывается, умер. 뭐 이제 뭐 할 수 있는 게 없구나. Оказывается, ничего невозможно уже 라고 сделать. 딱 결론을 내렸어요. Он принял решение такое. 자, 그런데 Выводы сделал. 이 такой, 아이가 так сказать. 죽었다라는 것은 수넴 여인도 알고 엘리사도 알고 있어요. Елисей и также сунамитянка, они оба знают, что этот ребенок мертв. 근데 엘리사가 이 게하시를 보낸 거는 그 아들이 죽은 거 확인하라고 보낸 게 아니에요. Но Елисей не посылал, пророк Елисей не посылал Гиезию, чтобы он проверил, мертв ли этот ребенок или жив. 왜 보냈을까요? Зачем он его послал? 그 죽은 영혼 살리라고 보낸 거예요. Он послал его для того, чтобы он зашел и оживил этого ребенка. 근데 게하시는 Но Гиезия 놓았으나 소리도 없고 듣는 모양도 없는지라. не было ни голоса, ни ответа, говорит. 어떠한 반응이 전혀 없으니까 Из-за того, что не было никакого признака жизни, да, 아들을 살리는 일을 그냥 포기해버리고 그냥 놔버린 거예요. он просто лишь отрекся, он просто так оставил все
и вышел. 근데 게하시의 모습을 보면은요. Но если на образ Гиезия посмотреть, 무엇을 교훈을 받을 수 있냐면 о чем мы можем наставиться, что мы можем понять? 영혼을 불쌍히 여기는 마음이 없는 거예요. У него не было жалости над душою, сочувствия. 영혼을 살리려는 일은 하되 Он он работал, делал работу для оживления души. 그 마음 가운데에는 Но внутри своего 영혼을 сердца 불쌍히 여기고 у него не 영혼을 было 정말로 ни 사랑하는 сожаления, 마음은 없는 거예요. ни сочувствия к этой душе. 그러니까 시키니까는 그냥 한 거였어요. Из-за того, что его заставили, он просто сделал эту работу. 그런데 우리가 전도하는 모든 인생은 다 이 죽은 아들과 같습니다. Но все души неспасенные подобны этому мертвому ребенку. 자, 우리가 전도하는 영혼들은 다 죽은 영혼들이에요. Те души, которым мы благовествуем, которым мы евангелизируем, они являются мертвыми душами. 범죄함으로 인해서 영이 다 죽어 있는 상태예요. Через непослушание, через грех у них все души, они мертвые. 그 в 죽어 мертвом 있는 состоянии. 영혼을 살리는 것이 우리의 역할이죠. 우리가 하는 일이죠. Наша роль и наша работа заключается в том, чтобы оживлять эти мертвые души. 그런데 죽은 영혼에게 다가가는 마음이 때로는 게하시아 같은 마음으로 나아갈 때가 있어요. Но бывают 있을 такие 수가 моменты, могут быть такие моменты, когда человек идет к мертвой душе с состоянием души, состоянием сердца, как у этого Гиезия, без искренности. 전도를 정말 Благовествование. 영혼을 사랑하는 마음으로 그 영혼을 불쌍히 여기는 마음으로 하는 것이 아니라 Евангелизация, если человек действительно не с искренним сердцем подходит к этой работе, не с сочувствием, без какой-то жалости относится к этой душе, которая благовествует, 하라고 하니까 из-за того, что его заставляют так делать, 어떤 의무감에 어떤 책임감에 할 때가 있죠. из-за ответственности какой-то, из-за обязанности какой-то, может, делает. 그래서 나는 말씀을 전했어요. И у него такое мнение, я проповедовал ему слово, 말씀을 전했는데 я ему говорил. 그 사람이 어떠한 반응도 없고 또 변화도 없어요. Не было ни изменений у этого человека, не было ни ответа никакого. 그러니까 돌아오는 거예요. Поэтому он уходит. 그리고 돌아와서는 Приходит, 나는 최선을 다했다. я все сделал. 나는 최선을 다했다. Все возможное я сделал. говорит. 난 전했다. Я ему 근데 проповедовал. 뭐 어떤 반응도 없다. Никакого ответа не последовало. 이렇게 말할 수가 있죠. Могут 말하는 так 경우도 сказать. 있죠. Бывают такие моменты, когда люди так говорят. 게하시가 돌아와서 엘리사에 이렇게 말을 했습니다. Гиезия возвратился к Елисею, пророку, и сказал ему такие слова. 엘리사가 얘기한 대로 제가 다 했는데요. Я все сделал так, как ты повелел мне. 아이가 깨지 아니하였나이다. Ребенок не пробудился. 아이가 깨지 않았습니다. Ребенок не пробуждается. 근데 보세요. Но посмотрите. 그 죽은 아들이 게하시 자기의 아들이었다라면 어떻게 할까요? Если бы этот ребенок был ребенком Гиезия, если бы его ребенком был бы, и он был бы мертв. 만약에 죽은 아들이 내 아들이었다면 Если бы вот этот мертвый ребенок был бы ребенком Гиезия, 엘리사한테 와서 내 아들이 깨지 않았습니다라고 이야기할 수가 있을까요? мог бы он подойти к пророку Елисею и сказать, этот ребенок не пробуждается? 그럴 수 없을 거예요. Он бы так не поступил. 왜냐하면 Знаете почему? 이 게하시는 Потому что Гиезия, 엘리사를 통해서 나타나는 하나님의 능력을 보았잖아요. он увидел ту силу, которая была проявлена через Бога. 알고 있었어요. Он знал это все. 얼마나 하나님이 이 엘리사를 통해서 놀라운 기적과 이적을 베풀어 주시는지 분명히 옆에서 따라다니면서 보고 알고 있었어요. Наблюдая, быв рядом с этим пророком Елисеем, наблюдал за теми чудесами и за той помощью, которую Бог давал этому пророку для сотворения многих дел. 하나님의 능력이라면은 죽은 사람도 살릴 수 있다라는 것은 당연히 알고 있었어요. Если сила Божия, он определенно знал, что Бог может оживить эту мертвую душу. 그것을 통해서 엘리사를 통해서 하나님의 능력을 나타내 보여주셨잖아요. Через пророка Елисея Господь показал свою силу людям. 그리고 엘리사의 지팡이를 주었다라는 건 뭐예요? И что обозначает, что пророк этот Елисей дал свой посох этому Гиезию? 지팡이는 능력을 나타냅니다. Посох – это обозначение 그 силы. 능력을 게하시한테 넘겨준 거예요. И эту силу, возможности и силу он передал Гиезию. 그러면 내 아들이 죽었으면 어떻게 했을까요? Если бы его ребенок умер бы, 어떻게든 살리려고 하지 않았겠어요? он бы до конца пытался каким-либо способом оживить его. 그냥 Правильно? 지팡이 이렇게 탁 던져놓고 안 일어나네? 어휴 가야겠다 죽었다 이렇게 갈까요? Если бы его ребенок лежал, он бы пришел, посох выкинул, посмотрел бы,
Ой, ни ответа, ничего. Ладно, я пошел, тогда ушел бы. 안 그랬을 거예요. Конечно бы он бы так не поступил. 그러진 않았을 거예요. Конечно бы он так не поступил бы. 근데 이 게하시는요. Но Гезия, 정말 영혼을 사랑하는 마음이 없었어요. у него не было сердца любви к этой душе. 영혼을 불쌍히 여기는 마음이 없었어요. У него не было сочувствия к душе. 그러니까 그냥 돌아선 거예요. Поэтому он вернулся просто. 아무 반응도 일어나지가 않네. Ни ответа, ничего, ни слов. 뭐 죽었다. 뭐 어쩔 수 없구나. Ну, оказывается, умер. Ну, ничего не поделаешь уже. 그리고 엘리사한테 나아갔죠. Поэтому ушел к пророку Елисею. 그런데 엘리사는 어떻게 했을까요? Но Елисей что сделал? 엘리사는 어떻게 했을까요? Елисей что сделал? 우리가 엘리사는 어떠한 모습으로 그 아이를 살리는지 한번 살펴볼까요? Давайте рассмотрим, каким образом Елисей оживил этого ребенка. 자, 32절에 32 стих. 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. «И вошел Елисей в... 32 стих вместе прочитаем. «И вошел Елисей в дом, и вот ребенок умерший лежит на постели его. 엘리사가 직접 수넴 여인의 집에 들어가게 되고 И вошел сам лично Елисей в дом этой сунамитянки. 그리고 들어가서 가장 먼저 문을 닫았어요. Вошел и закрыл за собой дверь». 아무에게도 이제 방해받지를 않겠다라는 거죠. Это обозначает, что чтобы никто не заходил, никто не мешал ему. 왜냐하면 가장 중요한 일이잖아요. Почему? Потому что это самое важное дело. 영혼을 살리는 가장 중요한 일이죠. Это самое важное дело оживление души. 오직 이 영혼에게만 집중을 하겠다라는 표현이잖아요. Это обозначение того, что он будет сконцентрирован только лишь на этой одной душе. 그리고 문을 닫고 나서 После того, когда он закрыл за собой 어떻게 дверь, 하죠? 33절 33 стих, что он 같이 делает? 읽어주세요. Я прочитаю. «И вошел, и запер дверь за собой, и помолился Господу». 엘리사가 여호와께 기도하고 И помолился Господу Елисей. 그리고 기도했어요. Он помолился. 기도의 능력을 바란 거죠. Здесь мы можем увидеть образ молитвы. 왜 기도했을까요? Почему он помолился? 자신의 능력으로는 아이를 살릴 수 없다라는 걸 알기 때문에. Из-за того, что он понимает и осознает, что своими силами он оживить этого ребенка не сможет. 한 영혼을 살리는 일은 자신의 능력이 아니라 하나님의 능력으로 된다라는 것을 알기 때문에. Потому что он знает, что оживление одной души все делается не силой человека, но силой Божьей. 그러니까 어떻게 해요? Поэтому что он делает? 하나님께 무릎 꿇은 거예요. Он преклонил колени пред Богом, 도와주시라고. просил помощи. 이 영혼을 제발 좀 살려주시라고. Оживи эту душу. 간절히 하나님 앞에 기도하면서 나아갔죠. Искренне помолился перед Богом и предстал пред Ним. 근데 이 엘리사와 게하시의 차이점은 무엇입니까? Но в чем же здесь отличие между Гиезией и Елисеем? 처음부터 달랐어요. Уже в начале изменения, и в начале какие-то другие вещи видны. 엘리사는 하나님 앞에 가장 먼저 기도했고 Елисей в первую очередь помолился перед Богом. 게하시는요? А Гиезия что сделал? 그냥 자기 일 하기 바빴던 거예요. 그냥 Просто он был занят своим делом. 어디에도 기도했다라는 말이 없어요. Нету ни одного местописания, ни одного слова, что он помолился. 기도하는 사람과 기도하지 않는 사람의 차이점이 무엇인 줄 В 아십니까? чем же разница человека, который молится, и человека, который не молится? 기도하는 사람은 하나님께 모든 것을 맡기고 의지하는 사람이에요. Тот человек, который молится, это тот, который все дает Богу и уповает на Него, надеется на Него. 기도하지 않는 Но 사람은요, тот человек, который не молится, 그냥 자기 힘으로 스스로 해나가려고 하는 사람이에요. только лишь тот человек, который своими силами пытается что-то сделать. 그런 사람에게 하나님의 역사가 나타날 수가 없죠. В таком человеке сила Божия проявиться не сможет. 가장 먼저 Самое 엘리사는 первое, 하나님 앞에 기도했습니다. самое первое, Елисей помолился перед Богом. 이 영혼을 정말로 살려주시라고 간절히 기도했어요. Искренне помолился, чтобы он оживил эту душу. 그리고 어떻게 했죠? И после этого что он сделал? 34절에 34 같이 стих. 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. «И поднялся и лег над ребенком, и приложил свои уста к его устам, и свои глаза к его глазам, а свои ладони к его ладоням, и простерся на нем, и согрелось тело ребенка». 이제 놀라운 행동을 했어요. Удивительные действия сделал здесь. 자 보십시오. Давайте посмотрим. 이 수넴 여인의 아들은 시체잖아요. Этот ребенок, да, сунамитянки, он труп. 저기 시체 보신 적 있으시잖아요, 그렇죠? Все вы, наверное, может, раз в жизни видели тело, да, труп человека. 키르기즈스탄 같은 경우에는 장례할 때 이제 시체를 이제 들어갈 때 이제 보게 하더라고요. И
в Кыргызстане так делают, что перед смертью какие-то близкие люди заходят смотреть тело человека, да? 근데 Перед 사실은 погребением. 죽은 사람의 모습을 보면 마음이 편해요, 불편해요? Когда видишь образ мертвого человека, когда видишь мертвого человека, труп, тело, 불편해요. комфортно или дискомфортно? 손을 대는 것도 Дискомфортно. 사실은 쉽지가 않아요. Конечно же, даже прикоснуться к этому телу мертвому, бездушному уже дискомфортно 그런데 и трудно. 보십시오. Но посмотрите. 지금 아들이 죽은 지 바로 죽고 나서 바로가 아니에요. Но это сейчас момент происходит не из того действия, когда только вот ребенок умер. 수넴 여인이 엘리사를 찾으러 갈 때까지 엘리사가 있는 곳까지 나아갔던 시간도 있고 Было время, когда после смерти ребенка санамитянка пошла к Елисею, и от Елисея обратно они вернулись домой. 또 다시 이 엘리사가 수넴까지 오는 시간도 있고 И также время, вот этот промежуток времени, когда вот дошла и обратно они пришли, это же занимает время. 적어도 며칠은 걸렸어요. Несколько дней заняло это. 시체가 언제부터 썩기 시작하죠? Тело, когда начинает гнить? С какого промежутка времени? 바로 썩기 시작해요. Сразу начинает гнить после смерти. 한 6시간 정도 지나면은 이때부터 시체 썩는 냄새가 난다라고 합니다. 6 часов после смерти человека, если проходит, начинает трупный запах уже исходить 그리고 от 혹시 человека. 시체 썩는 냄새 맡아 보셨어요? Хотя бы вы чувствовали когда-нибудь запах мертвого тела? 저는 맡아봤어요. Я попробовал, почувствовал. 전 죽은 지 좀 이제 며칠 지난 시체를 이제 본 적도 있고 Было время, когда я видел трупы несколько дней 이제 после смерти. 경찰 일을 하다 Из-за того, что 보니까는 я работал в полиции, работал в этой сфере. 이제 근데 그 문에 집에 딱 들어가면은요. Когда заходишь домой, где 집 мертвое тело было, 문을 열자마자 확 냄새가 올라와요. как только ты открываешь дверь 그러면서, дома, в котором лежит уже несколько дней мертвый труп, уже сразу запах. 이 세상에서 맡아보지 못한 냄새예요. Это запах, который в этом мире встретить 이제 невозможно. 암모니아 냄새 좀 비슷한데 Аммониак. 아무튼 이제 맡아볼 수가 없는 냄새예요. Аммиак, аммиака, 정말 на аммиака 위에 похоже. 막 하는 순간 이 안에 시체 있다. 딱 그걸 알 수밖에 없어요. Сразу этот запах невозможно не перепутать ни с чем. Если вот этот запах сразу ты почувствуешь, услышишь этот запах, ты тогда уже сразу поймешь, что это труп. Запах 그때부터 막 трупа. 머리가 막 혼란스럽기 시작해요. 막 И 이제. начинается голова кружиться. 이거를 처리하는 것, 이거 어떻게 처리하냐 이거를. Как сейчас вот это вытаскивать и как все это делать? 근데 보면은요, 그 голова 냄새 болит 때문에 며칠 동안 밥을 제대로 먹지도 못해요. Из-за этого запаха несколько дней нормально не кушаешь потом. 그리고 아이고 더 시간이 오래돼가지고 부패한 그 시체는요, 맡을 수도 없어요. И тот запах, который уже больше нескольких дней, уже большой промежуток времени проходит, его даже невозможно 아, близко подойти. 정말 к этому 경험하고 запаху. 싶지 않은 경험이에요. Это опыт, которого не хочется мне повторять и Да, которого пожалуйста. не хочется ощущать на себе. 근데 이 시체도 분명히 그렇게 냄새가 나고 Но у этого ребенка, у этого тела трупа такой же запах исходил от него. 어려운 상태에 있었을 거예요. 부패 썩어가는 상태에 있었을 И 거예요. это было 그렇죠? состояние тела ребенка в состоянии, гниющем состоянии. У него разлагалось уже тело. 근데 이 엘리사는 어떻게 합니까? Но этот пророк Елисей что делает? 입과 입을, Его уста, свои уста к его устам. 눈과 눈을, Свои глаза к его глазам. 손과 손을 Свои руки, свои ладони 그냥 к его ладоням. 몸에 다 이렇게 맞대고 있는 거예요. Он просто лишь приблизился к телу. Он 네. полностью слился с телом. 이게 쉬운 게 아니라는 거예요. Это нелегкое дело. 그럴 수 있을 것 같아요? Сможете вы так сделать? 시체를 두고 그렇게 할 수 있을 것 같아요? Кто-нибудь к трупу может подойти несколько дневному и сделать так? 이건 절대 쉬운 게 아니에요. Это дело не из легких, уважаемый. 근데 엘리사가 이렇게 할 수 있었던 이유는 Но в чем же 무엇입니까? причина? Почему же Елисей пророк это сделал? 단 한 가지였어요. Только лишь одна 이 причина. 영혼을 살리고자 하는 간절한 마음이 있었기 때문에 Искреннее желание и сердце оживить эту душу. 그거 한 가지였어요. Только лишь у него одно было. 정말로 이 영혼을 사랑하는 마음이 있었기 때문에 Действительно, из-за того, что у него было желание, любовь по отношению к этой душе. 게하시아는 전혀 다르죠. Образ с Гиезием очень разный, да? 게하시가 이렇게 разница. 두고 나왔던 것도 이해가 가요. И даже немножко понимаешь, почему Гиезия подошел, бросил этот посох и ушел быстро. 분명히 그랬을 거예요. Конечно же, он так сделал. 문 열고 딱 들어갔을 때 Когда он открыл дверь и зашел, 냄새가 확 올라왔을 거예요. запах он почувствовал, когда... И у него сразу 지팡이. реакция. Посох кинул, 아무 일도 안 일어나요? ничего не происходит. Ой-ой. 게하시가는 완전 다르죠.
образ с Гиезием очень разнится, очень разный. 단 한 가지의 차이예요. Только лишь в одном разница. 정말 영혼을 살리고자 하는 간절한 마음과 영혼을 사랑하는 마음. Искреннее сердце оживить эту душу, искренняя любовь по отношению к этой душе. 그렇기 때문에 외부의 어떠한 환경이 큰 어려움이 되지가 않았던 거예요. И из-за того, что у пророка такое сердце было, поэтому какие-то предстоящие рядом какие-то обстоятельства или другие аспекты для него не имели важности. 어떤 어려움도 사실은 이 시체 썩는 상황보다는 어렵지는 않을 거 아니에요, 그렇죠? Другие какие-то обстоятельства, другие какие-то ситуации по сравнению с этим мертвым телом, они, наверное, не такие уж и трудные. 근데 Да? 우리가 이제 전도하러 갈 때 Но когда мы идем благовествовать, 솔직히 가기 싫을 때가 있어요. есть моменты, когда не хочешь. 전도하기 싫은 사람 만날 때도 있고 Есть, когда ты встречаешься с человеком, которому не хочешь 내가 благовествовать. 이 Да. 사람에게도 이 말씀을 전해야 되나? Да, должен ли я говорить это слово этому человеку вот такому? 너무 강박하게 하는 사람들. Очень упрямые люди такие. 육신이 있기 때문에 그러한 마음이 올라올 때도 있죠. Из-за того, что мы находимся в теле, бывают моменты, когда у тебя в сердце даже такие мысли есть. 그리고 전도할 때가 두려울 때도 있어요. И есть моменты, когда ты евангелизируешь, благовествуешь, страх появляется. 근데 중요한 건 Но важное самое, 정말 그 영혼을 살리고자 하는 간절한 마음과 это искреннее сердце, оживить эту душу, 영혼을 любовь к 정말로 душе. 사랑하는 마음이 있다면 И если любовь по отношению к этой душе есть в сердце человека, 사실은 눈에 благовествующего, 보이는 어떤 환경과 어려움은 큰 문제가 되지가 않을 거예요. какие-то обстоятельства, аспекты, глазам видимые, они не имеют никакого значения и трудности не представляют за собою. 누구를 전도하더라도 시체보다는 나을 거고 Кому бы не благовествовали, кому-либо не благовествовали, но они, наверное, более лучше, чем этот труп ребенка. 어떤 환경이라도 죽음이라는 상황보다는 분명 더 나을 거고 По сравнению с другими ситуациями, с другими местами, с другими ситуациями, мертвое тело, мертвая душа, это, наверное, более-менее как-то лучше. 그렇죠. Так ведь? 근데 엘리사는 Но Елисей, 입과 입을 눈과 눈을 손과 손을 마주쳤잖아요. уста к его устам, свои глаза к его глазам, свои ладони к его ладоням прилепил. 어떻게 했어요? Что он сделал? 접촉했어요. Он слился с ним, прилепился к нему. 전도할 때 가장 중요한 것이 무엇이냐면 Когда мы благовествуем, когда евангелизирует человек, что же самое важное? 첫 번째는 Первое, 가장 먼저 самое первое, 주님께 모든 것을 의지하고 나아가는 것이고 с упованием на Бога только лишь идти вперед. 믿음이 있어야 되겠죠. Должна быть вера, 수냄 여인과 같이 точно такая же, как у этой сунамитянки. 그리고 나아갔다면 그 영혼과 접촉하는 거예요. И когда ты идешь вперед, слиться с этой душой, соединиться с ним. 시체는 차갑잖아요, 그렇죠? Труп, тело мертвое, оно холодное. 근데 구원받지 못하고 우리 안에 주님이 없는 사람의 마음은 차가운 시체와 같잖아요. Точно так же человек, не получивший спасения, не познавший эту истину, у него сердце подобно мертвому телу, также бездыханно холодное. 그리고 구원을 받고 주님의 마음을 가진 사람들은 어떻습니까? Те люди, которые получили это спасение, которые познали эту истину, какое у них сердце тогда? 뜨겁잖아요. У них горячее сердце. 주님의 Да? 사랑을 품고 살아가는 사람들은 제 마음에 люди- 뜨거운 주님의 사랑을 가지고 있잖아요. Те люди, которые вселяют в свое сердце Бога и живят подобающим образом, живят таким образом, у них в сердце в действительности есть огонь. 내가 품고 있는 그 뜨거운 사랑을 차가운 사람들에게 나누어 주는 것이 전도예요. Благовествование – это подобно тому, когда мы свою частичку тепла от сердца и огонь от сердца отделяем тому человеку, у которого сердце холодное. 근데 그거는 말로만 되는 게 Но 아니에요. это происходит не словами только. 반드시 부딪히면서 전해야 되는 거예요. Обязательно должен быть контакт какой-то и соединение, только лишь тогда мы можем благовествовать. 그렇게 했더니 34절에 И после этого в 34 стихе, 아이의 살이 어떻게 됐다라고요? что произошло с ребенком? 차차 따뜻해졌어요. Согрелось тело ребенка. 조금씩 따뜻해졌다는 거예요. Постепенно согревалось тело ребенка. 갑자기 팍 살아난 게 아니라 Он не вмиг ожил, такого не было. 조금씩 살아나기 시작을 했어요. Потихоньку признаки жизни начали проявляться. 마찬가지예요. Точно так же.
죽은 영혼이 어떻게 살아나는지를 이 아들을 보면 알 수가 있어요. Каким образом мертвая душа оживает, мы можем увидеть наподобие этого мертвого ребенка. 전도의 비결이 무엇인 줄 아십니까? Знаете, в чем здесь схожесть в благовествовании? 영혼을 살리는 비결이 무엇인 줄 아세요? Знаете, какой же способ оживления души? 투자한 만큼 얻게 되는 거예요. Особенности оживления души 투자. через 확실히 알아요? 모르면 얘기하지 말아요. 내가 이제 내어 주는 만큼 얻게 되는 거예요. сколько я даю, настолько и получаю. 내가 이 영혼을 위해서 얼마만큼 희생을 했느냐. Насколько я потрудился ради этой души. 내가 이 영혼을 위해서 얼마만큼 수고를 했느냐. Насколько я трудился ради этого 내가 человека, 이 ради 영혼을 этой души. 위해서 얼마만큼 밭가리를 했느냐. Насколько я ради этой души что-то делал и изменял его почву 내가 이 сердца. 영혼을 위해서 얼마만큼 접촉을 했느냐. Насколько я прилепился к этой душе ради него. 거기에 따라서 상대방이 변화되게 되는 В 거예요. зависимости от этого обстановка, ситуация вся меняется. 보세요. Давайте посмотрим. 그래서 처음에는 이제 교회 교자도 꺼내지 못하게 하는 사람들도 있었어요. Вначале были те люди, которые даже не могли говорить о том, что они посещают церковь. 내가 이제 한번 말씀 한번 들어보자 그럼 너 교회자 얘기도 하지 마. Пойдем, послушаем слово. Даже не позволяли говорить. Ты ходишь в церковь, замолчи. 근데 계속해서 전하고 Но все время, когда говоришь, 계속해서 доносишь до людей, 희생하고 все время трудишься, 계속해서 착한 행실을 보여줌으로 인해서 все время показываешь свои добрые дела через эти аспекты, 나중에는 모습이 어떻게 바뀌어요? в конце концов образ человека 그래 каким становится? 내가 교회 다니게 되면은 너가 다니는 교회 다닐게. Если я стану таким же человеком, как ты, посещая твою церковь, тогда я тоже буду 그 ходить. 사람의 마음이 점점 열리게 되잖아요. Постепенно сердце этого человека, она раскрывается. 조금씩 좋아지게 되죠. Потихоньку она улучшается. 잠언 4장 18절에 보면 Если в притчах 4 главе 18 стихе посмотрим, 의인의 길은 돋는 햇볕 같아서 점점 빛나서 원만한 광명에 이르거니와 стезя праведных, как светило лучезарное, которое более и более светлеет до полного дня. 한순간에 빛나서 광명에 이르는 것이 아니라 Здесь говорится, не сразу все светлое становится и яркое. 점점 빛나서 광명에 이른다라고 그랬죠. Здесь говорится, которое более и более светлеет до полного дня, лучезарное. 마찬가지로 Точно так же, 죽은 영혼이 갑자기 한순간에 살아나는 것이 아니에요. душа мертвая ни в один миг она оживает. 우리가 봐야 될 것은 차차 변화되는 모습을 바라봐야 될 거예요. На что мы должны взирать и на что мы должны смотреть? На тот процесс, когда потихоньку оно начинает теплеть. 그런데 Но 전하면은 무조건 이 사람 구원 받는다. если мы будем благовествовать, безусловно, этот человек получит спасение. 이렇게 생각하면은요 전도가 힘들어지는 거예요. Если так считать, но процесс благовествования тогда усложняется. 전했는데 바로 구원을 못 받아요? Ты благовествуешь, человек сразу не получает спасения. 힘든 거예요. Это уже трудно для тебя. 지치는 거예요. От этого ты начинаешь роптать. 그러니까 재미가 없는 거예요. От этого у тебя интерес пропадает. 근데 전도는 그렇게 하는 게 아니에요. Но процесс благовествования таким образом не проходит. 죽은 영혼이 갑자기 살아나는 것이 아니라 Мертвая душа в один миг не оживает. 전하는 В 가운데에서 процессе донесения этого 정말 слова, 수고하는 в 가운데에서 процессе труда, 희생하는 가운데에서 в стараниях каких-то, 조금씩 마음이 열리고 조금씩 말씀 앞에 변화가 되는 거예요. потихоньку открывать свое сердце, потихоньку представать перед Словом, 그리고 그 изменять 마음이 сердце 열렸을 человека. 때 Когда человек раскроет свое сердце, 때가 되었을 때 하나님께서 그 영혼을 구원해 주시는 거예요. когда придет время, Господь спасет эту душу. 근데 그 마음은 계속 열 수 있도록 어떻게 해야 돼요? 계속 밭을 갈아야 돼요. Но для того, чтобы раскрыть это сердце человека, что нужно делать? Все время подготавливать почву надо. 그냥 개아시처럼 지팡이 툭 던지고 끝나는 것이 아니다라는 거예요. Здесь говорится, что не получится так, что как Гиезий просто выбросил посох и на этом все. 교회당에만 데려오면은 다 구원받을 것 같죠. Если привести в церковь, подобно, наверное, тому, что думает человек,
он получит спасение. Каждый получит спасение, кого можно привести в церковь. 근데 그게 아니거든요. Но так не 절대로 происходит. 그렇게 되지가 않아요. Так не получается никогда. 그러니까 이제 힘든 거예요. Поэтому человеку трудно становится. 힘 빠져버리는. Потому что у А, него 안 пропадает 된다? надежда и сила пропадает 네. от того, что у него не получается. 근데 그걸 바라보면 안 돼요. Но нельзя на это взирать. 그 전도는 Благовествование, 우리가 말로 이해시키고 설득해서 이 사람 구원받게 하는 게 아니잖아요. евангелизация проходит не таким образом, чтобы мы хотим донести до этого человека информацию, как-то, чтобы он понял это все. 네. Таким образом ничего не происходит. 구원은 오직 하나님의 능력으로 되는 거고, Спасение происходит только лишь через силу Божию. 그리고 우리는 그 과정 가운데 최선을 다해야 되는 것인데, Но в этой всей ситуации, в этом процессе мы должны делать все зависящее 근데 от нас. 전도에는 반드시 필요한 과정이 있어요. Но есть определенный аспект, что нужно для евангелизации. 그 과정이 뭘까요? Какое это событие? 그 Какие это 과정이 условия? 없으면 절대로 전도가 될 수가 없어요. Если у вас не будет этого, то у вас евангелизации не будет. Что это? 그게 바로 희생이고 고난이에요. Это труд и старание. 복음과 함께 고난을 받으라고 하셨죠? Труд и, извиняюсь, гонение. 복음과 страдания. 고난은 한 세트예요. Страдание, евангелизация, благовествование, евангелизация, страдание, и это один сет, можно сказать. 예수님도 Это 복음을 единый. 고난 가운데서 완성하셨습니다. Потому что Иисус также совершил это Евангелие в процессе страданий. 고난이 없이 희생이 없이 복음이 전해질 수가 없게끔 하나님께 세트로 만들어 놓으신 거예요. Господь сделал так, что без страданий не может произноситься евангелизация, не может процесс евангелизации пройти. 근데 우리는 좀 결과만 바라보고 그 과정은 좀 이제 빠뜨려 버리는 경우들이 좀 있는 것 Но 같아요. бывают, наверное, такие моменты, когда мы только надеемся на лучший исход всего, и поэтому, когда так не происходит, у нас все рушится. 그리고 우리는 구원이라는 그 결과에만 집중하다 보니까는 안 됐을 때 지치고 또 힘들고 많이 낭망이 되는 것 И 같아요. много моментов, когда мы только лишь сконцентрированы на каком-то успехе, на каком-то достижении цели этой, поэтому, когда это не получается, мы начинаем роптать, у нас начинается какое-то негодование. 하지만 구원이라는 열매가 맺히기 Но 위해서는 для того, чтобы был плод в благовествовании какой-то, 반드시 필요한 과정이 바로 희생이라는 것과 고난이라는 거예요. обязательный процесс, который должен пройти для благовествования, для евангелизации, это труд и старание, 이 세상은 и страдания. 점점 악해져 가고 있죠. Этот мир немножко, он превращается, как можно сказать, он хуже все становится. 악해져 가고 있어요. Немножко хуже становится все. 점점 마음들이 강팍해지고 있죠. Сердца людей, они все твердеют и твердеют. 이제 옛날에는 그렇게 가르쳤잖아요. И раньше нас так учили. 좋은 사람이 되어라. Будь хорошим человеком. 근데 지금은 어떻게 가르쳐요? Сейчас как учат? 네가 원하는 거 해라. Делай все, что ты хочешь. Свобода. 그렇게 좀 많이 바뀌었죠. Немножко изменилось, да? 세상- Принципы, идеология изменилась. 좋은 사람 되어야 된다라고 가르치는 게 아니라 너 원하는 거 해, 너 하고 싶은 거 해, 네 마음대로 해. Сейчас не учат тому, что нужно стать хорошим человеком. Сейчас говорят, все, что ты хочешь, то и делай. 그렇게 바뀌지 않았어요? Разве так не идеология разве 바뀌었어요, людей не 그렇죠? поменялась в такую сторону? 마음들이 많이 강팍해졌어요. Сердца людей настолько они стали, так скажем, твердыми. 근데 아무리 단단하게 꽝꽝 얼어버린 마음도 무엇으로 녹일 수가 있을까요? Но даже твердое сердце, непоколебимое это твердое сердце, каким образом можно сломить, каким образом можно его разогреть и растаять? 단 한 가지밖에 없어요. Только лишь один способ. 그게 뭘까요? Что это? 사랑이에요. Это любовь. 사랑 말고는 Кроме 그 любви, 강박한 마음을 완전히 싹 녹일 수 있는 것은 없어요. кроме любви нету другого способа, каким образом это ледяное сердце можно оттаять. 그리고 이 사랑을 나타내는 방법이 무엇일까요? Но какой же способ проявления тогда этой любви? 사랑은 무엇을 통해서 나타나게 될까요? Любовь через что проявляется? 희생입니다. Через труд. 희생이에요. Труд. 눈에 보이지 않는 사랑이 나타나는 방법은요, 희생을 통해서 나타나는 거예요. Способ проявления любви к этому человеку и чувств этих любовных к этому человеку – это труд. 그리고 그 희생을 통해서 사랑을 전하는 거예요. И через этот труд мы доносим эту любовь к 사도 людям. 바울이 전도했던 방법이 어떤 방법입니까? Какой же способ благовествования апостола Павла?
고린도전서 10장 보겠습니다. 1 Коринфянам 10 главу вместе откроем. 1 Коринфянам 10 глава. 고린도전서 10장 33절. 1 Коринфянам 10 глава 33 стих. 212 страница с конца Библии. 212 страница. 1 Коринфянам 10 глава 33 стих. 고린도전서 10장 33절. Новый Завет 212 страница. 같이 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. «Так, как и я угождаю всем во всем, ища не своей пользы, но пользы многих, чтобы они спаслись». 이 말씀을 생각을 할 때마다 Когда задумываешься об этом слове, 참 전도는 이렇게 해야 되는데, благовествовать нужно так. 참 전도는 이렇게 해야 되는 것이 전도인데 Благовествовать нужно так, и процесс благовествования, вот он правильный 항상 способ. 스스로를 좀 돌아보게 돼요. Конечно же, начинаешь наблюдать за 보십시오. собой, начинаешь 나와 같이 모든 일에 모든 사람을 기쁘게 한다. так, что я угождаю всем во всем. 사도 바울이 전도했던 방법이거든요. Это способ благовествования апостола Павла. 모든 일에 모든 사람을 기쁘게 하는 일이 쉬울까요, 어려울까요? Угодить всем во всем трудно или легко? 정말 어렵죠. Конечно 어려운 же 거예요. трудно. Это 이렇게 очень 하려면 трудно. 어떻게 해야 Для 될까요? того, чтобы это сделать, что нужно делать? 이제 자기를 희생해야 돼요. Сам должен трудиться ради этого. 내가 원하는 게 아니라 상대방이 원하는 거를 맞춰주려면 자기를 포기해야 되고 자기를 희생해야 되는 거예요. Для того, чтобы угодить другим во всем, но не себе, нужно себя предавать. 그리고 Нужно себя изменять и своим принципам изменять. 나의 유익을 구치 아니하고 많은 사람의 유익을 구하여 Ища не своей пользы, но пользы многих, чтобы они спаслись. 내가 얻을 유익을 버리고 남의 유익을 챙겨주는 거예요. Пользу свою, ты можешь сам получить пользу, отвергаешь эту свою пользу, даешь эту пользу другим, чтобы другие получили пользу. 무엇입니까? Что это? 희생이죠. Это труд. 근데 그렇게 함으로 인해서 저희로 구원을 얻게 하라. Но через этот способ, чтобы они спаслись. 이렇게 해서 구원을 얻게 해라. Чтобы они таким образом спаслись. 무슨 말입니까? Что это за слово? 희생을 통해서 사랑을 나타내라는 거잖아요. Это слово обозначает, что через труд проявляйте свою любовь. 보시면 우리가 구원받을 때를 한번 생각을 한번 해보셔요. Когда мы задумаемся о времени, когда мы получили в начале спасения, 내가 구원받은 게 사실은 저는 기적이다라고 생각을 합니다. я считаю, что то, что я получил спасение, это чудо. 정말 강팍했고 Я действительно был упертым человеком 정말 таким, 완고했던 마음이었어요. и упрямым человеком был. У меня сердце такое прям упрямое 근데 было. 그 마음이 어떻게 열리게 되었습니까? Но это мое сердце каким образом раскрылось? 예수님의 사랑 때문이에요. Из-за любви Иисуса. 근데 보십시오. Давайте посмотрим. 예수님이 나를 얼마나 사랑한다라는 것을 무엇을 통해서 알게 되었습니까? То, что Иисус, тот факт, то, что Иисус любит нас, через что мы узнали? 예수님이 진짜 나를 사랑하시는구나. Оказывается, Иисус любит меня. 그 무엇을 통해서 알게 Через 되셨어요? что мы познали это? 십자가예요. Через крест. 십자가의 희생을 통해서 알게 되었어요. Через труд креста. 그냥 예수님께서 말로만 나는 너희를 사랑한다라고 했으면요, 그 사랑 무엇인지 알지도 못했을 거예요. Если бы Иисус просто лишь словами сказал, что Он любит меня, мы бы не смогли понять, что это за любовь такая. 근데 예수님의 사랑을 무엇을 통해서 정말 알게 됐습니까? Но мы любовь Иисуса через что познали? 십자가의 희생을 통해서 알게 된 Через 거예요. труд креста мы познали эту любовь. 만약에 예수님께서 십자가의 희생이 없었다면 Если бы не было труда Иисуса на кресте, 우리가 예수님이 우리를 얼마나 사랑하시는지 насколько же нас любит Иисус, 그리고 예수님의 사랑이 얼마나 큰지 몰랐을 и 거예요. насколько же любовь Иисуса, она большая, мы бы не поняли, не познали бы ее. 사랑은요, Любовь 희생을 통해서 나타납니다. проявляется через труд. 그리고 이- 사랑은 더 큰 희생일수록 어떻게 돼요? 더 큰 사랑으로 나타나는 거예요. Насколько больше трудов, что происходит? Настолько и больше любви по отношению к этому человеку. 정말로 전도하고 싶으면 Если действительно человек хочет искренне благовествовать, 희생을 통해서 마음을 먼저는 열어야 되는 거예요. в первую очередь через труды мы должны раскрывать сердца людей. 말씀 한번 들어봐. Попробуй послушать слово. 싫어. Не хочу. 그 알았어. 다음에 그럼 들어봐. Ну, хорошо, в следующий раз тогда послушай. 그거는 그냥 복음을 던지는 거예요. Это подобно тому, когда вы выбрасываете в лицо человека 게하시와 같은 Евангелие. 거예요. Это как образ Гиезия. 진짜 전도할 거면 Если хотите действительно искренне благовествовать, 엘리사와 같이 전도해야 돼요. нужно подобать как Елисею. 게하시는요, Гиезия. 희생이 빠졌어요.
У Гиезии не было стараний. 고난받는 것이 빠졌죠? У него не было страданий. 그 가운데에서 어떻게 사랑이 나타나겠어요? Через это как может любовь проявиться? 왜 희생이 중요한 줄 아십니까? Знаете, почему старание и труд очень важен? 희생을 통해서 사랑이 전해지게 되죠. Потому что через труд и старание проявляется любовь, 그렇게 되면 그 доносится любовь. 말씀을 전하는 영혼들의 마음이 어떻게 될까요? И душа тех людей, сердца тех людей, которым вы благовествуете, какое у них? 보십시오. 우리는 Давайте 저희의 사랑을 전하는 사람들이 아닙니다. Мы те люди, которые доносим не свою любовь. 우리 안에 있는 하나님의 사랑을 전하는 사람들이에요. Мы те люди, которые доносим до людей любовь Божию, которая находится у нас внутри. 사실 전도할 때 Когда благовествуем, 사람들이 저희가 싫어가지고 말씀 듣지 않는 사람, 말씀 안 듣는 사람들은 별로 없어요. на самом деле нету много людей, которые из-за ненависти по отношению ко мне не хотят слушать 왜 слово. 사람들이 Нет. 말씀을 듣지 Но 않냐면 почему же люди не хотят слушать это 어떻게 보면 слово? 저희 안에 있는 하나님에게 마음이 열리지가 않았던 거예요. Потому что у них сердце не раскрыто к тому Богу, который находится у меня в сердце. 말씀 앞에 영혼들을 인도할 때 Когда мы приводим к слову души, 하나님 앞에 마음이 열리게 해서 이제 열리게 해야 되잖아요, 그렇죠? этот человек, приходящий к слову, он должен же раскрывать свое 근데 сердце. 그 마음을 어떻게 열리게 할까요? Но это сердце каким образом раскрывать можем? 희생을 통해서요. Через труд. 희생을 통해서입니다. Через труд происходит. 저도 그렇게 해서 말씀 앞에 나와왔고 Я также пришел к слову. 저를 Через этот труд. 인도했던 형제가 그러한 모습으로 했기 때문에 저도 하나님 앞에 마음이 열려서 말씀 앞에 Тот 나와왔고요. брат, который привел меня к Слову Божьему, через его образ труда и стараний я пришел к Слову. 열린 마음으로 말씀 앞에 나오니까는 말씀이 마음 가운데 온전히 새겨지게 되고 Из-за того, что я с раскрытым сердцем пришел к этому Слову, пришел пред Словом, поэтому я познал это Слово. 그리고 말씀을 듣고 구원을 얻게 되었어요. Услышал это Слово и принял спасение, получил спасение. 그냥 그 형제가 И этот брат, 말씀 한번 들어봐요. попробуй, послушай Слово. 그랬으면 저는요. Если бы он так сделал, 나도 하나님 믿는데? я тоже верю в Бога. 나 안 들어. Я не буду слушать 그랬을 твое 것 Слово. 같아요. Наверное, бы так сделал. 그런데 저 인도했던 그 형제는요. Но брат, который меня привел к Слову, 정말 그리스도인답게 살았어요. действительно жил подобающим образом, как христианин. 삶의 모습이 정말 그리스도인다웠어요. Действительно, образ его жизни был действительно христианским. 항상 수고하고 Все время 항상 трудился, 희생하고 все время старался, 항상 착한 행실을 보여주고 все время добрые дела только показывал. 삶의 모습이 그리스도인다웠어요. Действительно, образ его жизни был подобающим христианством. 그리고 제가 정말로 어려웠을 때 И когда мне было действительно трудно, 옆에서 다가와서 정말 잘 도와줬어요. он подходил ко мне, рядом помогал мне всегда. 그리고 나서 딱 한마디 했어요. После этого он сказал одно слово. 말씀 한번 들어보자. Попробуй послушай слово. 내가 믿는 하나님에 대해서 한번 알아보자. Попробуй, узнай о Боге, в которого я верю. 근데 그때 어떠한 И 마음이었냐면은 какое у меня на тот момент сердце было. 이 사람이 믿는 하나님은 알아보고 싶다. Бога, которого верит этот человек, 이 사람이 я хочу узнать. 이렇게 살 수 있는 것은 이 사람이 믿고 있는 하나님 때문에 이렇게 살아가는데 Этот человек живет так, потому что верит в своего Бога. 나도 하나님을 믿는데 왜 나는 이 사람처럼 못 살아가고 있지? Я тоже верю в Бога, но почему же я не могу жить, как он сейчас? 이 사람이 믿고 있는 하나님은 무엇이 다를까? В чем же отличие Бога, в которого верю я, и в которого верит этот человек? 알아보고 싶다. Хочу узнать. 열린 마음으로 나아갔었어요. Поэтому я с интересом, с раскрытым сердцем пришел к Слову Божьему. 그리고 말씀 듣고 구원받았어요. Услышав это слово, получил спасение. 2년이라는 시간을 함께 직장에서 이제 근무를 하면서 2 года мы работали вместе. 한 번도 성경에 대해서 이야기한 적이 없어요. У него не было ни одного раза, когда бы он сказал мне о Библии. 노아의 방주가 어떻고 Что такое Ноев 이스라엘이 ковчег? 어떻고 Что такое израильская история? Ничего не говорил. 그 형제가 전도하는 방법은요. Способ благовествования этого брата, который меня привел к слову, 삶의 모습으로 보여줬어요. через свой образ жизни он это делал. 모든 일에 수고하고 Во всем был 모든 일에 трудолюбивым, 희생하고 во всем был старателен, 착한 행실을 보여주고 добрые дела делал. 정말 필요할 때 딱 한마디만 해서요. Когда нужно было, только лишь одно слово 와 сказать. 봐라. Попробуй приди. 와 봐라.
приди. 그리고 가장 중요한 거는요. И самое важное, 삶 가운데서 정말 하나님을 경외하는 모습을 보여주면서 살았어요. он жил в своей жизни, показывая образ уважения, проявление уважения к Богу самому. 누가 봐도 이 사람한테 가장 먼저는 하나님이다. Кто бы ни смотрел на этого человека, кто бы ни наблюдал за этим братом, 누가 봐도 이 он бы 사람에게 признал 있어서 Бога. 가장 최고는 하나님이다. Если бы кто-нибудь посмотрел бы на жизнь этого человека, он сказал бы, твой Бог, в которого ты 내가- веришь, самый лучший. 내가 교회 다닌다라는 얘기 안 해도요. Даже если я не буду говорить, что я буду ходить в церковь, 삶 가운데 모습을 통해서 나타냈어요. но он, даже если не говорил, что ходит в церковь, но через образ своей жизни, он проявлял это, доказывал это. 그러니까 전도할 때 그 한마디의 말이 정말 힘이 있었던 И 거예요. когда он благовествовал, одно слово, когда он сказал, просто послушай слово, была сила в его словах. 고린도전서 9장 22절에 1 Коринфянам 9 глава, 22 стих. 같이 한번 읽어볼까요? 1 Коринфянам 9 глава, 22 стих. Вместе прочитаем. Для немощных был как немощный, чтобы приобрести немощных. Для всех я сделался всем, чтобы спасти, по крайней мере, некоторых. 사도 바울이 전도했던 모습이죠. Это способ благовествования апостола Павла. 여러 사람에게 여러 모양이 될 수 있는 것은 Стать разным для многих людей, для разных людей. 자신을 부인하고 얼마나 큰 희생이 필요하겠어요. 그렇죠? Для этого насколько же труда нужно для того, чтобы себя изменять 그 사람한테 и 다 подобать другим людям. 맞춰주는 거잖아요. Нужно полностью сконцентрироваться и себя полностью изменить ради этого 우리 человека. 시대는 어때요? В нашу эпоху какое время? 조금만 내 마음만 상하게 하면 네가 나를 무시해. Немножко что-то тебе не понравится в сердце своем, ты меня презираешь, 네가 내 말을 안 들어. ты не слушаешь меня. 근데 사도 바울은요. Но апостол Павел 모든 사람한테 다 맞춰줬어요. 다 подобал, 맞추어줬어요. для всех подобал, угождал. 여러 모양이 되었어요. У него были разные образы для каждых людей. 얼마나 자기를 부인해야 될까요? Насколько же себя нужно предавать в этом 얼마나 많은 случае? 희생이 필요할까요? Насколько же много труда в этом случае 근데 надо? 그렇게 했던 이유가 뭡니까? Но в чем же причина? Почему он так делал? 아무쪼록 몇몇 사람을 구원코자 함이니라. Чтобы спасти, по крайней мере, некоторых. 가장 훌륭한 전도 방법이 무엇일까요? Самый лучший способ благовествования какой он? 말씀을 직접 권하는 것만이 전도가 아닙니다. Благовествование – это не только лишь говорить словом. 자신의 삶의 모습으로 말씀을 나타내는 것이 가장 훌륭한 전도 Через 방법이에요. образ своей жизни благовествовать – это наилучший способ. 그게 최고로 훌륭한 전도 방법이에요. Это самый наилучший способ благовествования. 말씀 아무리 많이 알고 있어도요. Насколько вы бы много слов не знали своим умом, 그 말씀이 능력이 되어서 삶 가운데 나타나지 않는다라면 그건 아무런 의미가 없어요. но если эта информация, которая находится у вас в головах, не проявляется в вашей жизни, никакой пользы от этого нет. 전도는 지식을 전달하는 것이 아닙니다. Благовествование, евангелизация – это не донесение какой-то информации или какого-то знаний каких-то. 전도는 하나님의 마음을 전하는 거고 하나님의 사랑을 전하는 거예요. Благовествование – это донесение слов Божьих, это донесение сердца Божьего, любви Божией. 근데 희생이 없는 어떤 고난이 없는 수고가 없는 말은요 아무런 의미가 없어요. Слова, произнесенные без всякого труда, без всякой искренности и любви – это ничего не значимое слово. 20년 동안 전도했던 아내분이 있어요. Есть женщина, жена мужа, которому она благовествовала 20 лет. 가족들이 다 구원받았어요. Вся семья получила 자녀가 спасение. 4명이 있는데요. 4 ребенка есть. 엄마 구원받고 자녀 4명은 다 구원받았어요. Мама получила спасение, все четыре ребенка тоже получила спасение. 아버지는 끝까지 구원을 안 받는 거예요. Но отец до конца не получает 그래서 спасение. 이 아버지 전도하려고요. Для того, чтобы благовествовать своему отцу, 교회에서도 얼마나 노력했는지 몰라요. насколько они старались, трудились в церкви. 제 청년에 있을 때 그 부서의 이제 자매님 아버지였어요. Это когда я находился в церкви, мои родственники, так скажем, знающие этих людей я знал. 그래서 아버지를 부서 형제자매님들하고 같이 아버님 찾아가는 거예요. И все эти группы, которые находились в той или иной ячейке, они шли на посещение к этому отцу. 가서 우리가 맛있는 거 다 해드리고 Когда мы ходили туда, мы что-то вкусное готовили. 가서 다 엄마 막 이렇게 해드리고 Там массажи делали такие все. 말도 막 다 들어드리고 Все мы слушали от него. 아버지 막 칭찬해드리고 Хвалили этого отца, 전도하려고 чтобы благовествовать ему. 어떻게든 아버지 마음 열게 하려고요. Чтобы хотя бы как-то раскрыть сердце.
그리고 나서 맨 끝에는 정말 조심스럽게 한마디 꺼내요. И в конце немножко очень так 네. с трудом выговариваешь одно слово. 아버지, Отец, 죄송한데요. прошу прощения, 말씀 한 번만 꼭 들어보세요. но один раз обязательно послушайте слово. 근데 그 아버지 뭐라고 얘기하신 줄 아세요? Этот отец знаете, что говорит? 다른 거 다 얘기해도 그것만 얘기하지 마라. Все можешь говорить, но только вот этого не произнеси. 또 그럼 또 이제 가요. 그냥 다들 부셔가지고 가 이제. И все такие угрюмые, и обратно уходим. 그리고 또 다음에 또 날 잡아가지고 следующий- 형제자매 우리 같이 갑시다 아버님 보러. Сле- 또 след- 같이 가요. В следующий раз с братьями и сестрами договариваешься, что, пошли вместе, да, пошли, все, договариваешься и идешь. 근데 이제 그 아버지가 그런 얘기를 하셔요. Не, отец говорит такие слова. Отец семейства. 아버지가 그 아내분한테 얘기하는 게 Жене что он говорит? 다 좋다. Все хорошо. 다 좋다. Все хорошо. 우리 아내는 우리 자녀들 다 훌륭하다. Моя жена, мои дети, 이제 вы наилучшие. 세상에서 хорошие. 내놔도 이 부족할 게 없다. 정말 나시- 남편을 잘 섬기고 부모로서 자녀로서 부모에게 잘하고 너무 다 좋다. С мировой точки зрения, с мирского точки зрения, да, 근데 딱 한 по 가지. отношению к своему, по отношению к себе, Друг- все хорошо. Наилучшая жена, наилучшие дети, которые слушаются отца, очень все хорошо. 이런 사람들 없다라는 거 다 안다. Он говорит, я знаю, что нету людей, как вы, 딱 한 가지. но только лишь одно. 말씀 들으라는 얘기만 안 하면 된다. Просто вам одно нужно делать. Не говорите мне, послушай слово. 그것만 마음에 안 드는 거예요. Вот это только ему не нравится. 근데 보십시오. Но посмотрите, 나중에는 어떻게 됐을까요? в конце что произошло? 구원 받으셨어요, 아버님. Он получил спасение, этот отец. 아버님 구원 Он 받으셔가지고 получил это спасение. 저 이제 선교 오기 전에 Перед тем, как я приехал сюда на миссионерство, 저 서울교회로 만나러 오셨어요. он приехал со мной встретиться в Сеульскую церковь 내가 이제 центральную. 구원 받았다고. Я получил спасение. 아버님 왜 이렇게 구원 못 받으셨어요? 20년 동안? И тогда я спросил, отец, ну что вы так упрямились? Почему 20 лет не могли получить 딱 한마디 спасение? 하셨어요. Один ответ он дал. 마음이 안 열렸다고. Сердце не было 마음이 раскрыто. 안 열렸다고. Сердце не раскрывал. 근데 보십시오. Но посмотрите, 정말로 구원해 주실 거예요. на самом деле Господь спасет. 근데 이제 중요한 거는 Но самое важное, 아버님이 생각할 때 по 한 мнению 가지만 отца, 마음에 안 들었어요. 한 가지만. по мнению отца, ему только одно не 뭐가 нравилось. 마음에 안 들었죠? Что ему не нравилось? 하나님 믿는 것만 마음에 안 들었어요. Ему не нравилось только лишь, что его дети и его близкие верят в Бога. 근데 그 외의 모습은 어땠을까요? Но почему же такой образ был? 부족한 게 없었어요. У окружающей среды, у его родных не было недостатка. 문제를 삼을 게 없었어요. Не было проблем никаких, не было проблем, до чего можно было бы придраться. 그 자매님하고 그 아이들이 그 자매님하고 그 자녀들이 어떻게 했을까요? Это жена его, это сестра наша, и его дети что делали? 정말 수고하고 희생했어요, 아버지한테. Искренне трудились и старались ради отца. 어떻게든 마음을 사게 하기 위해서. Чтобы не было, чтобы 왜냐면은 раскрыть сердце. 가족들은 신뢰가 한번 꺾여버리게 되면 이 신뢰를 회복하는 게 굉장히 어렵잖아요, 그렇죠? Почему? Потому что разрушить как-то отношения в семействе с родными очень легко, но восстановить их очень 간증하는 трудно 것이 потом. 하루하루 전도하는 마음으로 그 남편을 대했다, 아버지를 대했다. И свидетельство этой сестры говорит такое, что каждый день я относилась к своему мужу как к тому человеку, которому нужно благовествовать, и такое отношение проявлять. 얼마나 많은 수고가 필요했을까요? Насколько же много труда понадобилось ей 얼마나 для 많은 этого? 희생이 필요했을까요? Насколько же много стараний понадобилось для этого? 그 가운데서 점점 마음이 열리신 거예요. Но среди этого всего потихоньку сердце начало раскрываться. 그리고 때가 되었을 때 하나님께서 이 영혼을 구원해 주신 거잖아요. И когда приходит время, Господь спасает эту душу. 20년 동안 구원을 받지 못했지만은 Хоть и 20 лет он не получал спасения, 20년 동안 전도한 거예요. 20 лет они благовествовали. 날마다 Каждый день. 삶의 모습을 통해서 Через образ своей жизни. 그게 전도라니까는요. Это способ благовествования. 말 한마디 툭 던지는 것이 전도가 아니에요. Выбросить одно слово, сказать одно слово, это не является благовествованием. 정말 전도하려고 하는 영혼이 있으면은요. Но если есть действительно душа, которому вы хотите благовествовать, 하루하루 хотите 기도하고 да, 하루하루 евангелизировать, 전도하고 하루하루 희생하는 거예요. каждый день молиться, каждый день трудиться, каждый день благовествовать,
для него. 전하면 무조건 구원받는다라고 생각하면 안 됩니다. Нельзя считать и нельзя думать, что если вы донесете это слово, расскажете это, он, безусловно, получит спасение. 전도 Это не 집회가 так. 일정이 잡혔을 때 전도 집회 권하는 게 그것이 권하는 것만이 전도가 아니에요. От того, что есть определенная дата семинара в церкви, и на этом семинаре его просто пригласить, и он получит спасение, такое не может быть. 전도는 Это не процесс 항상 하는 благовествования. 겁니다. Благовествование происходит каждый 날마다. день. Каждый день. 삶의 모습으로 Через образ своей жизни. 그걸 잊어버리면 안 돼요. Это нельзя забывать. 그게 가장 중요한 거예요. Это самое важное. 그러기 위해서 사실은 너무나 많은 수고가 필요한 거고 для- 너무나 많은 희생이 필요한 거고 Для этого много трудов, много стараний, страданий нужно. 그러하기 때문에 어떻게 합니까? После этого что происходит? 자신의 삶을 계속 돌아볼 수가 있는 거예요. Через это мы можем все время наблюдать за своей жизнью, 내가 обращать 제 가운데 внимание. 살아가는데 전도가 될까요? 절대로 안 됩니다. Когда я живу в грехе, могу ли я благовествовать? Ни в коем случае не 근데 смогу. 복음이 중심이 맞춰져 있고 삶이 전도 가운데 맞춰져 있으면 어떻게 될까요? Но если моя жизнь будет связана, будет сконцентрирована на благовествовании, на принципе жизни веры, что 계속 내 тогда? 삶을 돌아볼 수밖에 Все 없어요. время я буду обращать внимание на 혹시 свою 나의 잘못된 행실로 인해서 이 영혼이 마음의 문은 닫히진 않았을까? Через мои неправильные действия не закроется ли сердце этой души? 혹시 내가 하나님 앞에 범죄함으로 인해서 이 영혼의 마음이 닫혀지지는 않을까? Через мои действия какие-то 그거를 неправильные, не закроется ли сердце этого человека? 사실은 복음을 중심으로 살아갈 때 우리의 삶도 깨끗해질 수가 있어요. Когда мы живем жизнью для евангелизации, в старании евангелизации, наша жизнь будет все время изменяться и очищаться. 근데 전도는 Но благовествование 항상 하는 거예요. все время происходит. 집회 일자 맞춰가지고 하는 게 아니라 Благовествование, процесс благовествования не начинается от того, 항상 что мы 하는 запланировали какой-то семинар. Каждый раз, 계속 밭을 가는 거예요. все время мы обрабатываем почву. 요한복음 12장 한번 보겠습니다. От Иоанна 12 главу посмотрим. 요한복음 12장 24절. От Иоанна 12 глава. От Иоанна 12 глава. 12장 24절. 12 глава, 24 стих. 같이 한번 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. 24 стих. «Истинно, истинно говорю вам, если пшеничное зерно, пав в землю, не умрет, то останется одно, а если умрет, то принесет много плода». 보십시오. Давайте посмотрим. 한 알의 밀이 떨어져서 죽으면 열매를 맺는 거고 죽지 않으면 그대로 있는 거예요. 그렇죠? Смотрите, здесь что говорится? Если зерно, пав в землю, не умрет, то останется одно. Если умрет, то много плода. 마찬가지입니다. Точно так же, 저희가 영혼의 열매를 맺기 위해서는요. для того, чтобы мы могли получить плод души, 저희가 죽으면 돼요. нам нужно умирать. 안 죽으려고 그래서 열매가 안 맺히는 거예요. От того, что вы не пытаетесь не умереть, поэтому не происходит плод. 죽어야지 열매가 맺힌다니까요. Когда ты будешь 네. умирать, тогда ты будешь приносить плоды. 근데 너무 살라고만 하니까는 열매가 안 맺히는 거예요. От того, что человек пытается жить и выжить как-то, поэтому плодов нет. 죽는다라는 것이 뭐예요? Что такое умирать? 결국 희생이고 고난이잖아요. Это труд и страдания. 고난이 없는 복음은 있을 수가 없습니다. Евангелие не может быть без страданий. 그렇기 때문에 주님께서 복음과 함께 고난을 받으라고 말씀하셨잖아요. Поэтому Господь сказал нам, чтобы мы страдания вместе с благовествованием смешивали. 씨앗이 심겨지기 위해서는 어떻게 해야 돼요? Для того, чтобы зерно посеять, что нужно? 농부가 밭을 열심히 갈아야 돼요. В первую очередь, для посева нужно обработать почву. 근데 보십시오. Но 우리는 씨를 던지는 사람들이 아니에요. мы не те люди, которые просто вот семя берем и бросаем его. 우리는 복음을 던지는 사람들이 아닙니다. Мы не те люди, которые зерно просто бросаем. 어떤 사람들일까요? Мы какие люди? 그 복음이 사람들의 마음에 잘 심겨질 수 있도록 그 마음밭을 가는 사람들이에요. Мы те люди, которые возделываем, обрабатываем почву, сердце человека для того, чтобы посеять это зерно. 가는 게 없는데 그 복음의 씨앗이 마음에 심겨질 수 있겠어요? Если не будет обработки почвы, не будет стараний, возделывания этой почвы, сердце раскроется? 없어요. Нет. 농부들이 그 밭을 갈 때 어떻게 합니까? Когда земледельцы, вот аграрные люди, которые работают
в обработке почвы, что они делают? Как они 맺혀질 стараются? 열매를 바라보면서 정말 수고하잖아요. Они в ожидании плодов, которые потом получат в будущем, настолько трудятся, возделывая эту землю. 마찬가지예요. Точно так же, 전도하는 영혼이 정말로 열매가 맺히기 위해서는 для того, чтобы душа мертвая в действительности принесла плод, 반드시 수고가 필요하고 обязательно труды нужны, 반드시 희생이 필요해요. обязательно старания нужны. 그리고 그것을 하나님께서 복이라고 말씀하시고 은혜라고 말씀하시고 축복이라고 말씀을 И 하십니다. Господь это сказал благодатью, действительностью, радостью и милостью. 복음과 함께 고난을 받는 것은 당연한 거예요. Получать страдания совместно с евангелизацией – это естественный процесс, это 복음과 нормальный 함께 고난 процесс. 받는 것을 두려워하지 않았으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы вы не боялись пострадать за Евангелие. 특히 가족들 전도하실 때 Особенно, когда благовествуете своим семьям. 예수님께서 말씀하셨죠. Иисус сказал такие слова. 가족 전도할 때는 화평이 오는 것이 아니라 불화가 먼저 온다. Когда мы благовествуем своей семье, непокой приходит в первую очередь. 반드시 불화가 있게 돼 있다. А обязательно будут столкновения, будут преткновения. 왜냐하면 가족을 전도할 때 방해를 하는 것이 가족들의 마음에 어떻게 돼요? 마귀가 있다는 걸 알아야 돼요. Почему будут преткновения? Почему будут эти конфликты в процессе евангелизации? Потому что вы должны осознавать и понимать, что в сердце этого человека находится сам дьявол. 그 마음을 강팍해 하는 마귀가 있는 거예요. 우리는 그 마귀하고 싸우는 거예요. Есть дьявол, который ожесточает это сердце человеческое. Поэтому мы сражаемся не с человеком, а с этим 그 사람을 дьяволом. 두려워하면 안 돼요. Нельзя бояться этого человека. 여러 가지 두려움이 있죠. Есть несколько видов 또 страха. 이제 да? 또 거절 받을 거에 대한 두려움. Есть страх получить какое-то презрение. от 내가 이 людей. 복음을 전함으로 인해 서로 관계가 틀어질 거에 대한 두려움. Страх от того, что если я буду благовествовать этому человеку, у меня отношения полностью разрушатся с ним. 그건 중요한 거 아니에요. И это не является важным. 중요한 건 그 Самое важное 영혼이 구원받아야 된다는 사실이 중요한 거예요. и самым важным является тот факт и та истина, что этот человек должен получить спасение. 다른 거 바라보지 말고요. Не надо смотреть и наблюдать за другими 그 вещами. 영혼만 바라보면 돼요. Только лишь за эту душу нужно смотреть. 어떤 여건이나 상황이나 모습 이런 거 바라보지 말고 Какие-то обстоятельства или 영혼 видимые 바라보는 глазам нашим какие-то аспекты. Не надо на это взирать. И- На душу надо 이 смотреть. 영혼 구원 못 받으면 지옥 가요. Если эта душа не спасется, она попадет в ад. 근데 그 영혼이 내 가족일 수가 있어요. Но эта душа может стать моим родным человеком, моей семьей. 내 가장 사랑한 소중한 친구일 수도 있고 Может быть, мой самый любимый друг. 그게 중요한 거지. Это важнее. 두려운 게 중요한 게 아니에요. Страх не имеет важности. 영혼을 바라볼 때 Когда мы наблюдаем за душой, когда мы смотрим на душу, 엘리사가 그와 같이 나아갈 수 있었던 것처럼 точно так же, как этот Елисей пророк шел 많은 к этой душе, 상황들은 어려움이 되지가 않아요. многие события, какие-то окружающие вещи не должны иметь влияния на нас. 마지막으로 정리하겠습니다. Напоследок подытожим и завершим. 열왕기하 4장 36절로 37절. 4 Царств, 36, с 36 по 37 стихи. 같이 한번 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем. «И позвал он Гиезия и сказал, позови эту санамитянку. И тот позвал ее, она пришла к нему и сказал, и он сказал, возьми сына твоего. И подошла и упала ему в ноги, и поклонилась до земли, и взяла сына своего, и пошла». 결국 이 여인은 어떻게 됐습니까? В конце концов, с этой женщиной что произошло? 믿음대로 됐어요. По ее вере все произошло. 하나님이 이 아이를 죽은 아이를 살려주실 거다라는 그 믿음대로 그대로 됐어요. Как у нее была вера, что Господь оживит ее сына, ее ребенка, по ее вере все произошло. 주님만을 의지했죠. Она только уповала на Бога, 주님만을 바라봤고 только лишь взирала на 모든 걸 Бога, 주님께 다 맡겼습니다. только лишь даровала все Богу. 결국 믿음으로 인해서 주님을 의지하는 사람이 받을 복이 무엇이냐면 Но какая же благодать предшествует тому человеку, который уповает на Бога? 같이 한번 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. И дошла, и упала ему, 4 Царство, 4 глава, 37 стих. «И подошла, и упала ему в ноги, и поклонилась до земли, и взяла сына своего, и пошла». 발 앞에서 땅에 엎드려 절하고 아들을 안고 나가니라. И подошла, упала ему в ноги, и поклонилась до земли, взяла сына своего, и пошла. 우리의 신앙생활이 이와 같다라는 거예요. Наша жизнь веры подобна этому.
우리가 정말로 주님의 발 아래에 항상 엎드려서 나아가는 신앙 가운데에서 В процессе того, когда мы преклоняем свои колени перед Богом, полностью спускаем себя под Слово Божие, 주님이 반드시 안고 가게 해주시는 것이 있다라는 거예요. есть то, что Господь дарует нам. 어떤 거를 허락해 주실까요? Что Он позволит нам? 많은 것들이 있겠죠. Конечно же, многие вещи есть, да? 근데 그 중에서 가장 소중한 게 Но среди этого всего самое драгоценное 내가 정말로 사랑하는 영혼들, действительно те души, которые я люблю. 내가 정말로 간절히 바라고 원하는 영혼들, Те души, на которых я взираю и действительно на которые я уповаю. 그 영혼들을 안고 갈 수 있는 소망을 허락해 주시고 은혜를 허락해 주신다는 거잖아요. Он позволит нам благодать и надежду в том, что с этими душами на вечность в обнимку мы уйдем. 그러니까 Поэтому, 늘 주님 앞에 엎드려서 있는 것으로 끝나는 것이 아니라 но нельзя все время оставаться в том положении, то, что мы перед Богом, преклонив колени, стоим. 주님의 말씀에 순종하고 복종하고 열심히 해야 되고 이런 것으로만 끝나는 것이 아니라 Но нельзя, чтобы все заканчивалось тем, что мы поклоняемся перед Богом, служим Ему, послушаемся Слову Ему. 수냄 여인이 아이를 안고 나갔던 것처럼 Точно так же, как и санамитянка взяла в руки своего ребенка и ушла, 우리에게 안겨주시는 은혜가 늘 있다라는 거예요. это обозначает то, что у нас также будет благодать, которую мы можем забрать потом. 좀 힘들더라도 Даже если трудно. 힘든 거 알아요. Я знаю, что трудно. 힘들더라도 Но даже если трудно, 그 은혜가 있기 때문에 그 은혜를 바라보면서 나아갔으면 좋겠습니다. из-за того, что есть благодать от Бога, поэтому хотелось бы, чтобы вы на эту благодать в Господню взирали и с этим упованием шли вперед. 그리고 그 은혜가 있기 때문에 우리들은 할 수가 있는 거예요. Из-за того, что имеется эта благодать, мы можем это сделать. 기도하고 마치겠습니다. Помолимся и завершим. 하나님 아버지 감사합니다. Господи, Отец наш, мы благодарим Тебя. 오늘도 또 엘리사와 또 수냄 여인을 통해서 또 우리가 이 영혼들을 어떻게 건지고 또 어떠한 마음으로 나아가야 될지에 대해서 또 말씀을 참고해 보았습니다. Господь, также мы сегодня поразмышляли через женщину и также через пророка Елисея, через образ, каким образом нам нужно действовать в процессе благовествования и каким образом нам нужно служить пред Тобою. 우리 주변에 있는 영혼들은 하나님께서 우리에게 붙여주신 영혼들입니다. Господь, те души, которые окружают нас, находятся в нашем окружении, это те души, которые Ты прилепил к нам. 영혼을 정말로 불쌍히 여기고 또 사랑하는 마음을 허락하여 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, дай сердце и позволь нам сердце, чтобы мы могли жалиться над душами и чувством сочувствия к этим 그리고 душам. 그 영혼이 구원을 받을 수 있도록 우리가 삶 가운데 사랑의 수고를 늘 행하며 살아갈 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы мы в процессе своей жизни жили всегда, ожидая того, что через образ жизни своей спасти хоть одну душу. 그래서 여기에 머리 숙여 기도하고 계시는 모든 분들의 가족분들과 또 사랑하는 이웃들이 꼭 구원받는데 또 귀하게 모두가 쓰임 받을 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Господь, также дай милости Твоей для того, чтобы мы могли быть использованы драгоценным образом в процессе того, когда люди здесь сидящие молятся за своих родных и близких, для того, чтобы они также могли получить 무엇보다 спасение. 4월 12일부터 키르키지어 집회가 또 시작을 합니다. Также с апреля, 12 числа апреля у нас начнется семинар на кыргызском языке. 기도하는 가운데 지금부터 미리 준비하고 또 미리 전도하고 미리 수고하고 희생하며 나아갈 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, веди нас, чтобы в процессе благовествования мы могли делать все возможное, стараться ради Твоего, 그래서 귀한 ради 영혼들, распространения 귀한 Евангелия. 영혼들 말씀 앞으로 주님께서 인도해 주시기를 간절히 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы драгоценные души Ты привел их перед Словом Твоим. 모두가 주님 앞에 전도하는 사람이 되어서 칭찬과 또 영광 가운데 함께할 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Господь, также помоги, чтобы мы могли пребывать в славе и также в радости Твоей во всякое время. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 감사합니다. Благодарю 큰오빠 형제님 вас. 광고해 주세요. Брат Конок,